have Tama Prashna had a question. Vidyate, there is. Мой вопрос есть. Of mine, a question there is. But you have to transform the words. So you have to say Tava Prashno Vidyate. Tava Prashno Vidyate. Guru. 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 Because you are calling your, the Guru. Guru. Tava Prashno Vidyate. Guru, потому что это звательный падеж. Guru. Guru. Guru, is, guru in, is when you call the Guru in masculine. То есть это звательный падеж мужского рода, вы зовете его гуру. Тава прашно видьяте. Видьяте. Видьяте means it's known. It's known. Это значит, это известно. So, of mine, a question is known. То есть мой, мой вопрос известен, существует. But you use видьяте, it's known as there is. Но здесь это имеется в виду как есть. There is a question in my case. То есть в моем случае есть вопрос. Тава. Мама, мама, тава. Мама, мама, in my case. Тава is in your case. Мама. Мама прашно видяте. My case, мама. Not тава, мама. Because I was speaking about you. Мама, in my case, прашно, a question, видяте. There is. Because in Sanskrit there is no verb to have. В санскрите не существует глагола иметь. Like in Russian, yes, no verb to have. То есть мы не говорим, например, у меня что-то есть через я иметь, я имею. Мы не, ну, можно так перевести, да? Это не очень. У меня есть. Yes. Mm-hmm. У меня есть. Машина. No. Question. Вопрос. Вопрос. У меня есть вопрос. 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 У меня есть вопрос. Well, you have to in Russian to to say that because you don't have the verb to have like in English. У меня вопрос. Да. У меня вопрос. У меня вопрос. У меня вопрос. And in Spanish English we have the verb to have. Tengo una pregunta. I have a question. В испанском эта конструкция одинаковая, то есть у меня есть вопрос. Обязательно нужен глагол. То есть даже не есть, обладаю. Я обладаю вопросом. Имею, да. I have questions. But in Sanskrit and Russian, evidently, no. So we have to, they have to build the things in a strange way. В санскрите, в русском можно опускать эти глаголы, и поэтому там используются определенные падежи. So mama, in my case, a question there is. В моем случае вопрос есть, на санскрите такая как. Very strange. Evan, Evan Vidasyasya. Introduction to the aphorism 27. Evan Vidasyasya. Вступление к 27-му афоризму. In the case of him, Asya, of this yogi, of him. В случае этого йога, Asya. Evan Vidasya. Evan Vida means of such qualities. То есть такого качества, такого. Evan Vidasya, of such quality, of the yogi that has such quality. В случае йога, который обладает такими качествами. Or you can translate such. So in the case of such a yogi with those qualities. В случае йога с такими качествами. Katha Japaha. His katha, his conversation, is the muttering of a mantra or prayer. Его беседа, его речь является произношением мантры или молитвы. So even if that yogi is telling you, oh, it's hot today, yes, or it's cold today, that is a mantra for you. Даже если он просто говорит, сегодня жарко, сегодня холодно, это является мантрой для вас. Because all this story about mantras is just fantasy, yes, for beginners. Потому что вся эта история с мантрами это просто фантазия для новичков. For example, Om is better than another word. Yes, it's fantasy. Когда считается, что Om это лучше какого-то либо другого слова, на самом деле это так. And I can prove it. And I can prove it. Я могу это показать. But that is false. It's told to the beginners to create faith in them. Говорится новичкам, чтобы взрастить в них веру. So they repeat. Om Namah Shivaya. So, oh my God, this is special sound. So that create faith in them. Потому что они повторяют эти особые как бы слова, например, Ом Намах Шивая, и
повторяют это с благоговением, и в них взращивается вера из-за этого. But if Om Namah Shivaya is better than, for example, Kakashka, so there is duality. Но если, например, Om Namah Shivaya было бы лучше, чем слово Какашка, то получается, что есть двойственность. Because Om Namah Shivaya is better sound than Kakashka. Если мы сравниваем, что, например, есть такой хороший звук, а Какашка плохой звук, тогда была бы двойственность. Но у Шивы нет двойственности. So all the sounds emerging from Shiva or from the Guru, an enlightened person, and are mantras. Поэтому любой звук, происходящий из Шивы или Гуру или просветленного человека, является мантрой. So that yogi can attain Turiya with Kakashka, pronouncing Kakashka, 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 or Namah Shivaya, it's the same. Может войти в состояние Турии, произнося Какашка или Ом Намах Шивая, неважно. Because all the words are mantras. Потому что все слова являются мантрой. There's no special word. И особых слов не существует. Yes, this is fantasy. На самом деле это иллюзия. This dream is universe. В этом сне, которым является Вселенная. For example, you choose a word for me. Выберите любое слово для меня. What word? Doll. Whatever word. And you will repeat Om Namah Shivaya. Yes, sacred word. То есть выберите любое слово, я буду его повторять, а вы будете повторять Om Namah Shivaya. Yes, so. Who will get faster bliss? Yes. Кто быстрее добьется до блаженства? Me with Om Namah Shivaya. Yes. You have the most powerful mantra, yes, Om Namah Shivaya, the best mantra of the 70 million mantras. And me with the word dog, собака. То есть я со своей собакой или вы с Om Namah Shivaya, которая считается самой Now I'm feeling bliss. Собака. Собака, и сейчас я уже в блаженстве. You with Om Namah Shivaya, try. Давайте Om Namah Shivaya повторять. All my body is. Собака. Please. My skin. Сейчас я чувствую блаженство и. So the mantra question is stupid. It's only fantasy for the beginners. I mean, it's a good fantasy, but. Later you will have to abandon that. То есть на самом деле это является просто иллюзией, такой выдумкой для новичков. Это хорошая иллюзия, неплохая, но она потом придется вам отказаться от этого. Because all the words come from him. Потому что все слова происходят от него. The difference is just Maya difference. Единственная разница это Maya. Yes, but at first it's necessary. Но сначала, конечно, это необходимо. I was told by a monk, it's like a candy for a kid. Мне один монах сказал, что это как конфетка для ребенка. No, kids, when they go to school for the first time, you gave candy to him, yes. То есть это как ребенок, вы его отправляете в школу, даете ему что-нибудь вкусненькое, поощрение. So he goes to school. Тогда он ходит в школу. Second day the same, yes. But after, say, 1 month, you stop giving him candy. И так каждый день в течение месяца, а потом вы уже перестаете ему давать конфетку каждый раз. So he goes to school because he likes school or because he knows that it's his responsibility, whatever, but he doesn't need candies. Продолжает ходить в школу, потому что он понимает, что либо ему это нравится, либо это теперь его обязанность, и ему уже не нужно поощрение постоянно. So this question about mantras and non-mantras and all that is fantasy. Этот вопрос, что такое мантры и что не является мантры, все это выдумки, но сначала это необходимо на начальной стадии. You could tell me maybe, hey, but I'm a beginner, and you are revealing this to me. Могли бы сказать, что я новичок, а вы мне сейчас это рассказываете. It's all right, sorry. Извините. Вопрос, какой был первый звук во Вселенной? Говорят, что был Ом, а не Ка. А из него уже все вышло. They say that Ом was the first sound in the universe. The first sound and everything came from that. Is that true? Shabda Brahma. Shabda Brahma the first sound. Yes. Как Шабда Брахма? You know that sound? Вы знаете этот звук? Шабда Брахма. You were told about that sound.
потому что когда ты медитации вибрируешь, оно ближе все похоже на звук. But you respect what sound? Вот из своего звука, из своего опыта вы испытывали. Забудьте то, что вы прочитали или что вам сказал. Какой у вас опыт был с этим? Все-таки, когда вибрацию ты слышишь, оно ближе похоже на звук. Потому что гул идет, а он ближе к ом. Когда ты произносишь ом, легче вибрации добиться, чем произнося букву К. Не произнесешь, не будет вибрация буквы К, а вот ом будет вибрация. И больше. Ом gives the most vibration, it's the sound that makes vibration. Your experience was that? То есть такой у вас опыт был? У вас как-то... Universe started for you when you were a kid. Ом легче войти. When you were a kid, yes? The universe started for you at that time. Когда вы ребенком, вот первым были ребенком, первый момент, который вы помните, помните свой первый момент осознанности? Your first experience in this world. То есть ваш первый опыт, вы помните его? Помню. Это был свет. What sound you hear, you heard first? Какой звук вы первым услышали? That is the sound, not Om. Om is a theory, but never heard it. Om — это теоретический звук. Я его лично никогда не слышал. I heard, for example, crush, because I was with my foot in sand, yes, inside the bucket, and I couldn't remove my foot from the bucket with sand, wet sand. Я первый свой звук, который помню, это у меня нога попала в ведро, в котором был песок, я никак не мог оттуда вылезти. То есть мой первый звук был вот такой вот, это шуршание, которое. That was a sound that manifested. Manifested the universe for me. Это был тот звук, который развернул для меня Вселенную. I didn't see any ohm. Я не видел ohm никакого. It's all theory. На самом деле это теория. Theory, but in practice you are Shiva. You are Shiva. What did you hear? Но на практике Высшего, что вы услышали? Did you hear ohm? Вы слышали ohm? Maybe a klaxon. Well, that is ohm for you. Может быть, не знаю, кто-то... That is the mantra for you. You understand? В машине нажал на гудок или что-то. Of course that I'm destroying now yogic egos, yes. Конечно, это очень бьет по йогам. The biggest egos in the universe are the yogic egos. По йоговскому эго. И йоговское эго — это самое огромное эго во Вселенной. It's Vinity. Vinity or something. I'm a Batman and shit. I'm there. Vinity. Because first you have a worldly ego. Next you have a yogi ego, but the ego continues. Сначала у вас мирское эго, потом оно становится йоговским, но эго продолжает свою жизнь. So, no, you are Shiva. You are. На самом деле вы конкретно Вышива. What is your experience? Какой у вас был опыт? Forget about science, forget even about scriptures, forget. Можете забыть о науке и даже о писаниях сейчас. When did this universe started for you, yes? That помните, как для вас развернулась Вселенная, что было первым? That is your mantra. Вот это и есть ваша мантра, это и есть ваш первый звук. And that is Шабда Брахма, the first sound. И это и есть Шабда Брахма, то есть первый, первородный звук. When Maya started this, yes? Шабда Брахма emerges in the Tattva 5, yes? When the sixth Tattva appears, Шабда Брахма. Шабда Брахма разворачивается между пятой и шестой категорией таттвы. In my case was this with the... В моем случае это был вот такой звук. And next, a deep, I remember. A deep was the milk, the people, the milk salesman or something. Mm-hmm. The milk, yes, with the deep. And bringing the milk to a bottle at that time, in the 60s. Потом я помню, что приехал грузовик с молоком, я услышал. Это была моя вторая мантра. Because the universe appeared. Потому что в тот момент для меня развернулась Вселенная, насколько я ее помню. Shiva just watched. Shiva просто наблюдал за этим. This is a real experience. The rest is theory. Это и есть подлинный опыт, а все остальное это просто теория. But I practice mantras with the disciple. You understand? I do all the things with the disciple. But I know that is in the end they will realize that all that is for creating faith. И, конечно, я практикую, помогаю ученикам практиковать мантры, объясняю все это. Но потом в конце они тоже вы осознаете, что все это теория. То есть это все нужно для развития поддержания веры на начальном этапе. Because they need the stimulation. They need. Потому что нужен какой-то стимул. Особенно на Западе такой менталитет распространен. Стимулус.
стимул, стимул, стимул. Один, стимул. По-русски. По-английски сейчас. А, no, Russian, no. Okay. So this guy, this great yogi, realized that all the sounds come from the same source, Shiva. So all the sounds are the same. Великий йог осознает, что все звуки происходят из Шивы, поэтому все звуки, которые есть, они все мантры. You can follow any thought in your mind and to the source, you trace that thought to the source and you arrive at the same Shiva. Yes. Если вы проследите источник любой своей мысли, вы всегда придете к Шиве. То есть источник любой мысли един. So all your thoughts are mantras. И поэтому все ваши мысли тоже мантры. Only this Mayamala, this Mayic impurity, yes, that spreads out differences, duality, makes you think that these are mantras, these are not mantras, yes. Только Mayamala, это примесь, это то ограничение, одно из трех ограничений, которые есть в Майе, да, это то, что заставляет нас думать, что есть какие-то различия, что это лучше другого или отличается каким-то образом. Как у Толстого, трое вас, трое нас, помилуй нас. Помните такой рассказ, когда на острове? Пожалуйста, не перебивайте, потому что у нас очень мало времени. Because the real mantra is Shiva, yes. It's the one that repeats the sounds, not the sounds. Потому что истинная мантра — это Шива, это то, что повторяет постоянно звук, а не сами звуки. There is another mantra, for example, Hamsa, yes, Hamsa. Есть еще одна мантра, известная Хамса. Another natural mantra, yes. Это естественная мантра. Another mantra, good mantra. I received initiation in Hamsa mantra, yes. Я получил инициацию именно в эту мантру. Rarely I got something from that initiation. Rarely, little, hardly. Hardly anything. На самом деле я почти ничего не получила от этой инициации. Меня инициировали, все было как положено, но мне это мало что дало на самом деле. Я получила при инициации йогическое эго. But in the end, all that has to go, yes, all that has to go. Но в конце концов все это уйдет от вас, все вы отречетесь от этого. The same person as before. И вы станете тем же человеком, которым были до этого. So you are a normal person. Next you are a yogi or yogini, and then you will become a normal person. Сначала вы обычный человек, потом вы становитесь йогом или йогини, а потом опять становитесь обычным человеком. That's the mark of a great master. И это и есть отметка великого мастера. Вы просто как бы обычный человек. That's why when I received the title of acharya or teacher, not guru, acharya, the decision was based on that I look like a disciple. И когда я получил титул ачарьи, то есть учителя, это решение было принято в связи с тем, что я выглядел как ученик. When you look like a disciple, like an ordinary person, you are an acharya, a teacher. Когда вы выглядите как обычный человек, как ученик, вот тогда вы учитель. Можете быть учителем. Outside, not here, not with all this. Я имею в виду вовне, то есть в обычной жизни. With normal clothes. When you look outside like an acharya, you are not an acharya. Но когда вы вовне, в обычной своей жизни, в обыденности вы выглядите как учитель, значит вы не учитель. If you are all the time intoxicated with bliss outside, yes. Если вы постоянно находитесь в блаженстве, вы не можете быть учителем. No, you are false. Это значит, что вы лжете, это неправда. Okay. Introduction to aphorism, yes, was hard, yes, for yogic egos, but sorry. Да, конечно, сложно воспринять для йогического эго, но... Introduction to aphorism 28. 28-й афоризм, вступление. Through the following aphorism, Shiva spoke about the conduct or behavior of this yogi who practices such japa and vrata. Japa is muttering of a mantra, and vrata is bow. A bow. In Russian, it's a gate. Vrata is a bow. It's a, you promise something, yes. Oh, wow.
Bow. Ah, bow. Bow is not. Bow. Bow is pronounced in the same way. Bow is when you promise, and bow with the big is the. By the same pronunciation. Okay. С помощью следующего афоризма Шива говорит о поведении такого йога, который занимается такой джапой или вратой, то есть повторением, или дает такой обет. Данам атма гьянам. Knowledge of the self is his gift for us all. Его знание высшего я и есть его дар нам всем. So, it's simple meaning, yes. But there is a... So that person that is enlightened keeps a physical body alive for giving knowledge about the self to people. Yes, it's simple meaning. Значение этого простой смысл. Тот человек, который остается в теле, он как бы дает обет и своим присутствием, это его присутствие является как бы дар всем нам. But there is another meaning that is hidden. Но также есть еще и скрытый смысл в этом. Данам is also the essential nature. It's a realization. It's the experience of his freedom. Yes. So he's given a gift to himself. So the knowledge of the self is a gift that he's given to himself because he realized svatantriya, absolute freedom. Но в то же время у этого слова данным есть и другое значение сознание. То есть получается, что он, познавая свое высшее я, таким образом преподносит подарок сам себе, потому что таким образом он получает полную свободу, он осознает свободу. And through this gift, Maya, the power of ignorance, is completely destroyed. И с помощью этого дара Майя, то есть сила невежества, полностью разрушается. So this is another meaning. И вот в этом заключается еще один смысл. And the usual meaning is that he gives knowledge to people. Но в обычном смысле эта интерпретация — это то, что он преподносит подарок другим через свое сознание. То есть он преподносит знания другим. Aphorism 29. 29 aphorism. According to what has been stated, he's always equal to Shiva. Therefore, he alone can really be the teacher, someone who makes oneself recognize his own essential nature of pupils, because being devoted to Vrata, Japa, and Charya, or religious practices, in this way, he has achieved mastery over his own group of powers. Shiva said so in the following aphorism. Согласно тому, что уже было сказано ранее, он всегда подобен Шиве, и поэтому только он может быть учителем, тем, кто распознает свою истинную природу и помогает в этом ученикам, потому что он посвящен вот этому повторению мантры, он дает обет и также чари, то есть религиозным практикам. И таким образом он достигает мастерства, достигает таким образом он становится хозяином группы всех сил. И Шива говорит об этом в следующем афоризме, 29-м. Йо випасто гья хетусча. Авипасто, one who is established. Йо come from ях, ху. Йо происходит от ях, то есть кто? He who is established in the group of powers of Shakti Chakra, Avipastha, is indeed a means of wisdom. Тот, кто укоренен в группе сил или шакти чакре, воистину является орудием мудрости. In this case, cha is not the preposition and. В этом случае cha не переводится как и. But indeed. А значит, в самом деле, воистину. And the term Avipastha, established in the group of power of Shakti Chakra, is to be interpreted in the following manner. Термин авипаста, то есть установленный, укорененный в группе этих сил шакти чакра, может быть интерпретирован следующим образом. The verb, the root pa, means to protect.
Корень па значит защищать. So avipa is someone who protects the avis. Авипа это тот, кто защищает ави. Кто такие? Avis are the animals, the beasts. Ави это животные. And it's synonymous with pashu. И это является синонимом пашу. Pashu are the limited individuals, pashu the limited beings, ограниченные личности, ограниченные существа. So this yogi is avipa because he is a protector of the limited. Поэтому говорится, его называют авипа, потому что он защищает ограниченные существа, все живущее ограниченное. He's like Shiva. И поэтому он, потому что он подобен Шиве. Like a shepherd. A shepherd, yes. That is the group of powers composed of Maheshwari. You know all the goddesses of the letter. Yes, he's in the center of all those powers. He's Shiva. И он стоит посреди всех этих сил, о которых мы говорили ранее, эти богини Махешвари и так далее, потому что он подобен Шиве. All these goddesses are the mothers of the limited individual, all the abyss. Yes. А все эти богини, которые мы упоминали, они как матери всем ограниченным существам. You know, a mother. Mother, paf, yes? Or a mother caresses. То есть мать, она может и приласкать, а может дать и затрещину. Yes. That's why the limited individuals are all the time receiving caresses and receiving punishment from the mothers. И поэтому ограниченные личности постоянно получают то их приласкают, то дадут по башке. But in the case of the yogi, he's the husband. Но великий йог в этом случае, он как муж. Not the son. То есть он не сын, он как отец, so как муж. Him, yes. И поэтому к нему они уже относятся по-другому, эти богини. Поэтому эти богини букв, они не мучают его. Him. И также они не ласкают его. No. All this is a metaphor, obviously. Естественно, все это метафора, метафоричное выражение. And Gyahetuhu, he's a means of Gyah, he's a means of knowledge, of wisdom. И он становится орудием мудрости, знания. Because he has Gyana Shakti, he has power of knowledge. Потому что у него есть Gyana Shakti, то есть сила знания. And that yogi can be a teacher, can be a guru, can be a teacher is acharya, is not guru. Guru is something, someone else. И этот йог может стать учителем. Здесь говорится ачарья, но вообще ачарья это только учитель, а не гуру. Ачарья is not guru. Guru is the heavy. То есть ачарья и гуру это разные вещи. Гуру это тот, кто тяжелый. And ачарья is the one who teaches the ачара. А ачарья тот, кто преподает ачары. Ачара is the heavy dharma, yes, the behavior. То есть это карма, это положенное действие, то, что следует выполнять. What you must do, what you mustn't do, that is ачарья, the one who teaches. То есть ачарья только получает о том, что следует делать и чего не следует делать. But the guru, no, guru is the heavy one. А гуру это тот, кто тяжелый. He can be an acharya too, but or no. Он может быть ачарья, может и не быть. The guru is the one that is like Shiva. Гуру это тот, кто подобен Шиве. So he can transmit the power of Shiva to people. Поэтому он может передавать силу Шивы через себя. Another fantasy, because there is no transmission. Yes. И опять же, это еще одна очередная иллюзия, потому что такой передачи вообще не существует. Because you are Shiva. Так что вы сами Шива, тогда что можно передавать вам? You transmit yourself. Вы сами себя передаете. But there is this appearance of bodies, yes, external bodies. Ну, внешне есть видимость тел отдельных. Another person is a guru, you are the disciple. Вам кажется, что вот этот человек гуру, а вы ученик, к примеру. But when you wake up, there is nothing. Когда вы пробудитесь, вы поймете, что ничего этого нет, только есть вы и вы одни. Like in a dream. Как во сне. In a dream, when you wake up, you are alone. То же самое, что во сне, если вы просыпаетесь, вы после сна понимаете, что вы просто один сам по себе. And inside the dream, there were many, many people. Во сне вы видели многих людей. But when you wake up, there is none. А когда вы пробуждаетесь, вы понимаете, что никого нету. It's the same. Это то же самое. So apparently the guru is transmitting grace or something, but in the end, when you wake up, you are alone. И поэтому есть видимость, что гуру что-то вам передает, но когда вы проснетесь, вы поймете, что вы всегда были один. Because you are Shiva. Потому что вы есть Шива. For that reason,
that yogi is fit for instructing and awakening his pupils by the power of knowledge, by his wisdom. И таким образом этот йог подходит для того, чтобы пробуждать своих учеников, используя силу знания, то есть свою мудрость. The one who is a lord among the yogis through the power of eye consciousness is established in a state of special knowledge about the nature of his own essential self. He must be considered to be knower and doer. In that case, he rejects this universe by considering it worthless and unsubstantial. In a nutshell, he does not accept the universe. Дальше поясняется, что тот, кто является хозяином всех йогов, через силу своего осознания «я» укореняется в состоянии особого знания о природе, о своей высшей природе. И он должен быть, его надо рассматривать как и знающего, и совершающего действия. И в этом случае он отвергает Вселенную, считая ее ненужной и бесполезной. То есть, другими словами, он не принимает эту Вселенную, отвергает ее, отрекается от нее. This is usually stated, yes, in a spiritual environment. Yes. Обычно так говорится в духовных кругах. But no, in Trika, no, we are not pleased with that. Но в Трике нас это не устраивает, такая интерпретация. No, because the universe is not an obstacle. Потому что для нас Вселенная не является препятствием. You don't have to reject the universe. Поэтому отрицать Вселенную нет смысла. Yeah, this is Kakashika. For the most part, but is Shiva too. Да, конечно, она какашка по большой части, но она тоже Шива. Internally you don't reject. Externally you can do whatever you want, because you are free. Внутренне мы не отрицаем ее специально. Внешне мы можем делать все, что угодно, потому что мы обладаем полной свободой. If you are free, externally you can live enjoying какашка all the time. And internally maybe you retain your purity. Or vice versa, you can live externally like a pure guru all the time, yes, like this. And it's your decision because you are free. Yes. After final liberation, свободы мы можем сделать выбор, либо мы полностью принимаем Вселенную и по полной программе наслаждаемся всей этой какашкой, либо мы наоборот как бы ее отвергаем, ведем себя как такой чистый, как святоша, а внутри нас ни то не касается, то есть внутри оно не может, не затрагивает внутреннюю жизнь никак, потому что мы обладаем на этой стадии уже полной свободы. The ones that has to be gurus, have to be gurus, must be pure, yes, in the external, in the external, on the outside. Yes, because they are moving between among disciples. Те, которые становятся гуру, все-таки им следует более чистый образ жизни вести, потому что они постоянно находятся среди учеников. Or the disciple will run away in despair. Или ученики просто все сбегут в отчаянии от них. So, but the other liberated beings that are not guru can do whatever they want. Yes. Но остальные освобожденные личности, которые не обязаны выполнять роль гуру, они полностью свободны и могут вести себя как хотят. They can look like madmen, they can look like holy men, they can look like householders. Они могут притвориться и святым, и просто домохозяином, и сумасшедшим, кем угодно. Это вообще Why не важно. Is not important? Почему не важно? Because Shiva is so huge that the reminder of his life, what happened at that time, is unimportant. Потому что Шива настолько необъятен, что все, что произойдет в конце жизни этого человека, просто не имеет значения. 5 minutes to take a rest. 5 минут отдохните. 5. Aphorism 30, and of this yogi,
Ну, йога. Aphorism. The translator is not sad, yes, it's high voltage. It's not sad, it's high voltage. Не, не печально, у него просто... Receiving Шактипата high voltage. It's not sad. Напряжение не удерживает организм. When I was on that stage, I remember that I had a big kerchief, handkerchief, like this, beside me all the time. Я помню, что когда у меня было состояние, все время сидел с огромным платком. Because when Shakti is, yes, to Sahasrara, your eyes, tears, your eyes burst into tears. Потому что Шакти бьет Сахасрару и просто слезы выступают. So I had that all the time, hours and hours. Я сидел и часами привел. Now I'm not crying, so I'm more mature. Я уже более зрелый, поэтому. But it's not sadness because the body cannot tolerate the power of Shakti. Поэтому я больше не реву, но это не. To release stress, tears. Не грустные слезы, а просто организм от стресса избавляется. You'll see, yes. If you don't have this experience in the future, you'll see. It's very simple. Когда у вас будет в будущем этот опыт, вы увидите сами. I have a power on Shakti. When Shakti is trying to go fast in me, yes, to continue to speak and giving the seminar. Yes. У меня есть сила над Шакти, когда она пытается очень сильно разыграться, я ее немножко осаждаю, чтобы я мог продолжать давать семинар, разговаривать и так далее. My head is exploding. Потому что голова просто взрывается. Сахасрара и Шакти. Активируется Сахасрара. Next, in due course, she will learn how to so look normal. Yes. Со временем я научусь, как выглядеть нормально при этом. For now, she cannot. So it's like this. Sorry. That's why I told you. And the real yogi looks normal. Yes, looks normal because has power to cover his real state. Пока не удается, поэтому я говорил, что настоящий йог, он имеет, обладает силой скрывать свое состояние, то есть выглядеть нормально. In privacy, no, I can't release. Yes. Ну, то есть дома, в своей личной жизни, я могу как бы просто отпустить это и чувствовать то, что хочу. Sometimes my жена has discovered me in some strange state. Когда моя жена меня обнаруживает в очень странном состоянии. I'm not very normal, yes. Не очень нормально. Sometimes she touches me, yes, to grab me or something. Иногда она дотрагивается до меня или как-то схватывает. Sometimes I allowed her to do that, and sometimes no. Yes. Why are you touching? Иногда я позволяю это сделать, иногда нет. Потому что в этот момент я полностью подобен Шиве. I'm not her husband anymore. И я уже перестаю быть ее мужем. Шива, you know, has no ring. Шива is Шива. Потому что у Шивы нет кольца, он Шива. Shakti is not the wife of Shiva. This is the poet only. Poetry. Шакти не является женой Шивы, это просто поэтический образ. It's poetry. Shiva is a man and Shakti is a woman. That is poetry. Когда говорят, что Шакти это женщина, Шива это мужчина, это просто поэтические образы. Shiva is God and Shakti is his power. Шива это Бог, а Шакти это его сила. Okay. Aphorism 30. Sva Shakti Prachayosya Vishwam. 30-й афоризм. So this universe, the universe Vishwa, is the expansion or unfoldment, prachaya, of his own swa asya power, shakti. Вселенная является расширением или разворачиванием его собственной силы. So all this universe again is Shiva. All this universe is him. То есть, опять же, вся эта вселенная является им самим Шивой. Some people could think, oh my God, this guy is all the time saying the same thing. Yes.
And all the time you cannot understand. И некоторые могут возразить, что я постоянно повторяю одно и то же, и несмотря на то, что я повторяю это миллион раз, все равно ни до кого не доходит. So the teaching is all the time by repetition. И поэтому преподавание происходит постоянным повторением. Because we cannot understand. Потому что мы не можем понять это. I remember that I experienced the same thing in the past. Yes, my teachers all the time telling me, you are the absolute, you are the supreme Shiva, you are all the time. Yes, I am, all the time. Yes, I am, but I couldn't understand. И я помню, что мои учителя тоже меня постоянно долбили одно и то же, что ты Всевышний, ты Шива, ты Бог. И у меня никогда не доходило это. Eureka, yes. Many years. После многих-многих лет до меня это не дошло, и я воскликнул Эврика, мне дошло наконец. I was like a fish asking about the water. Я был подобен рыбе, которая спрашивала о воде. Crazy fish. Что такое вода? Где вода? Как сумасшедшая рыба. Well, everyone is like crazy fishes. Поэтому все подобны сумасшедшей рыбине. So we have to repeat and repeat this point. Поэтому я просто повторяю одно и то же. This universe is Shiva. It's your display. It's your unfoldment. It's your expansion. Yes. То есть вся вселенная есть расширение или разворачивание его самого, его силы. This doesn't mean that externally you will have to go, I don't know, to kill people, to war. No. It's your expansion. Yes? You have to keep this internally. Outside, do whatever you want. То есть это не значит, что внешне вам придется идти войной или кого-то убивать, или как-то вообще действовать. То есть ничего этого не будет происходить. Это просто как разворачивание, это внешнее. Yes, because some people misunderstand this teaching and they think, oh, yes, my expansion, so I can do whatever I want, but they are not free. They are foolish, not free. Есть люди, которые неправильно интерпретируют это учение и решают, что да, все это является разворачиванием меня, моим расширением, можно вести себя вообще как угодно, делать все, что угодно, но это неправильно, они сумасшедшие. I won't eat potatoes, I will start to eat cow dung, yes, no. Или думаешь, что я не буду есть картошку, я буду есть только исключительно коровий язык, например. No, that's not freedom, that is stupidity. На самом деле это не свобода, это глупость. Yes, cow dung and картошка, it's Shiva, but different roles. Cow dung or tongue? Cow dung. Cow dung. Не язык, а лепешки коровьи. Какашка on the cow, yes. Well, no, you continue to eat картошка. Yes. Язык не так уж и плохо. You're not stupid, but you see that cow dung and картошка are Shiva. Yes, but you eat картошка, not cow dung. Вы прекрасно понимаете, что коровьи лепешки подобны картошке, но вы не глупец, поэтому вы не едите лепешки, а едите картошку. Some people go extreme with this. Yes, this teaching. То есть некоторые люди они все до экстрима доводят, бросаются в крайности. Well. In the past, I used to joke with my girlfriend in the past, like this, for example. Well, now, it was a joke, yes, at that time it was completely full. But I'd say, well, all the women are Shakti. So, it's the same you, the other lady is the same. So, my girlfriend constantly angry with me, yes. Помню, я в прошлом так шутил со своей женщиной, я говорил, ну, поскольку все женщины шакти, то какая разница, ты, та, это все едино. Но я при этом не смеялся, то есть я очень серьезно это говорил, она ужасно бесилась от этого. И поэтому это не является свободой, это является проявлением глупости. And if you want to do that, do it, but please silence. Если вы хотите это делать, то делайте это, но потихоньку, не надо. Don't tell this to your girlfriend. Надо афишировать это и сообщать об этом своей женщине. No, I'm joking. На самом деле это все шутка, не воспринимайте абсолютно. And in fact, even if you have 100 women and 2 million women or whatever women you can have, you men, yes, your penis is the same. So what's the difference? Но даже если у вас будет 1000 женщин или 1 000 000 женщин, ваш пенис остается тем же самым, поэтому не думайте. Only one penis, so one Shiva, million Shakti, but it's the same. Он у вас один, и вы один Шива, а Шакти миллион.
Yes, but every time Shiva will think, oh, maybe the next time will be different. No. Каждый раз Шива думает, может быть, в следующий раз будет что-то новое, но это все одно и то же. Because you are the same. If you don't change, it's the same. Потому что вы неизменны, ничего не меняется. It's like people traveling. They travel to France, they travel to Iceland, they travel to Greenland, they travel to Maldives, Iceland, whatever. But they are the same. So in the end, it's the same all. You understand? Так же, как люди, которые очень любят путешествовать, они ездят туда, сюда, в Париж, в Исландию, но они неизменны, они не меняются, поэтому все остается самим собой. Какой смысл в этом? Because only a few days different, next the same. Может быть, первые пару дней что-то меняется, кажется новым, но потом все одно и то же. Because he can forget everything, yes? He can forget anything. But they can never forget their egos. So their egos is complete. Позабыть все, но они никогда не могут забыть своего эго. So that ego will reproduce, will play back again all the previous life in another country. И поэтому эго просто воспроизводит всю свою предыдущую жизнь только в другом контексте, в новой стране. Some people will approach him, but it's the same people as in the previous country, but he's speaking in a different language. И кто-то будет ему попадаться на пути, но это все те же самые люди, просто теперь они говорят на другом языке. So there is no real change. Поэтому на самом деле it's никаких реальных изменений не происходит, это всего лишь иллюзия. That's why I never liked to travel, never. Поэтому мне никогда не нравилось путешествовать, мне это никогда не интересовало. Now I'm traveling only because, I don't know, because in the play of Shiva, nothing else. Сейчас мне приходится путешествовать только потому, что это игра Шивы. Now I have to travel and travel for the rest of the year, I suppose. Теперь, мне кажется, до конца моих дней придется путешествовать, это просто шутка. I hate traveling, so I have to travel more. You understand? It's a joke. Сколько я ненавижу путешествовать, то мне приходится путешествовать. Now это просто его Hungary, yes. Насмешка. In March. We in Hungary, we move with whom? With the Hungarian. Татар Шива with Hungarian language. Скоро мне придется в конце марта поехать в Венгрию, и там что я увижу? Шиву, который говорит венгерский. So it's the same guy, but with different matrices. Это будет тот же самый парень, но просто в другой матрике. And they will tell me the same thing, but in Hungarian language. Они мне скажут все то же самое, просто на венгерском. But it's the same. It's like spam. You know, spam. Spam is not only the garbage, emails. Spam is food. Это как спам, вы, наверное, знаете, объяснял раньше уже, что это не только тот спам, который нам приходит на почту, да, в email, а это food. Также вот эта консервированная ветчина, которая раньше была популярна там 20 лет назад. You know that food spam? Yes. Которую нам гуманитарную помощь подавала. The word spam associated with the garbage email is because there was a waiter that all the time brings spam to you, yes. If you ask for tea, they bring you a spam. If you ask for coffee, he will bring you a spam again. То есть сам этот термин спам, почему он так называется, да, вот это нежелательная почта, которую мы получаем, потому что была такая история, что был один официант, который за место всего, чтобы у него не просили, приносил этот спам. То есть он приносил вот эту дешевую консервированную ветчину. Там просишь чай, он тебе спам. Просишь кофе, он тебе спам. Emails, garbage emails are spam. Yeah. All the time the same crap. Yes. Yeah. Поэтому все время это одно и то же дерьмо. То есть один и тот же спам. So whatever I go, Yato, Yato, Yami, Tato, Shibaha. Yes. Whatever I go, there, yato yato, wherever I go, tato, there, Shiva, Shiva, there is Shiva. Куда бы я ни пошел, там везде Шива. Yato yato yami tato Shiva, wherever I go, there is Shiva again. Куда бы я ни пошел, там опять Шива. Hungarian Shivas, Russian Shivas, Argentinian Shivas. All Shiva, yes, it's ridiculous. Русский Шива, венгерский Шива, аргентинский Шива. Это уже просто нелепо. We have two classes. Good Shiva and Какашка Шива. У нас есть две категории. Shiva is the same Shiva. Хороший Шива и Какашка Шива. It's the same. Different languages, apparently there is different thing, but it's all the Maya's trick, yes.
Кажется, что есть разные языки, на самом деле это все обман майи. So only travel if you are really, really in a hurry or really you have to travel, but not for enjoying different things. Поэтому no, путешествуйте только если до этого действительно требует ситуации или надо быстро что-то решить. Никогда не путешествуйте просто для наслаждения, потому что это полная иллюзия наслаждения. Whether your ego is the same or whether you are Shivan is the same, but all is the same all the time. Что ваше эго не изменяется, что Шива не изменяется, ничего в результате не меняется. Okay, now I will destroy all the tourism industry. Теперь я разрушу всю туристическую индустрию. Tourism industry. Stupid. На самом деле это очень глупая индустрия. Okay. I remember when I went to the Baltic Sea, you remember in December? So, oh, this is the Baltic Sea. Oh, it's wet. Oh. So I return. Я помню, как я съездил на Балтийское море. Я его увидел и подумал, о, мокро. Да, много воды, и поехал домой. Interesting. Очень интересно. Full of water. What a forest. Оказалось, наполнено водой. Again, but as water, yes? То есть я увидел Шиву, но в виде воды. At least with variety, this is variety. Хотя бы для меня это какое-то разнообразие, когда это просто вода, огромная масса воды, это как-то скучно. And well, that was a very interesting experience with the Baltic Sea. Конечно, было очень интересно все. And not even a boat, nothing, no water. Там даже ни одной лодки не было, ни одного корабля, просто вода. Now, in introduction of I'm completely destroying all the tourism, all the seas with my attitude, but sorry. Я, конечно, тут порчу все туриндустрию, но извините. Not only is the universe the expansion or unfoldment of his own power in the stage or state of its manifestation, but also with reference to the other two states following it. Aphorism 31. Не только Вселенная является расширением или разворачиванием его собственной силы на этой стадии или в этом состоянии проявления, но также и то же самое касается остальных двух состояний, которые следуют этому. Эститилаяу. И сам афоризм. Both the maintenance of the universe, esthiti, and its reabsorption, laya, are also the unfoldment of his power. Поддержание и разрушение Вселенной, здесь говорится как поглощение, то есть растворение Вселенной, также является разворачиванием его силы. Esthiti layau, the is laya. But it's ending in au because it's a dual. Здесь само слово изначально было лая, но лау, потому что это двойственное окончание. Стити плюс лая, стити лаяу. Стити лаяу, то есть два состояния, двойственное число. Maintenance, стити of the universe. Поддержание Вселенной. And лаяу, dissolution or reabsorption of the universe. И ее обратное поглощение, растворение или разрушение, как обычно говорят. This Shiva is at first is unfoldment, yes, manifesting universe. Now is stiti, maintaining this universe into view. And next he's reabsorbing the universe when he focuses his attention on another object. То есть сначала он разворачивает Вселенную, потом, когда он удерживает на ней свое внимание, она как бы поддерживается, а когда он как бы от нее отворачивается, она рассыпается. Все это является разворачиванием его силы, все эти действия. So, this manifestation, this esthiti, maintenance, and this dissolution, all this is Shiva too. То есть все эти три акта, и разворачивание, и поддержание эстхити, и поглощение или рассасывание ее. Все это является разворачиванием его силы. In his introduction to the next aphorism 32, Кшемараджа says, Нану, a doubt. Во вступлении к 32-му афоризму Кшемараджа говорит возражение, Нану. Нану is short, a doubt, Нану, an objection on a doubt. You can say, Мама самшайо бидиатэй. I have a doubt. Можно сказать, у меня есть сомнение, у меня есть возражение. Мама сансайо бидиатэй. О нану. Или просто нану. Это
короче. A doubt. То есть это thus, сомнение. Thus, in the case of a great yogi oriented toward object, his inner state experiences an anyatatva, literally difference, or a break in the awareness of his essential nature during the state of manifestation, maintenance, and reabsorption of the universe, whose appearances differ from one another. In short, since manifestation, maintenance, and reabsorption of the universe differ from each other regarding their appearances, the inner state of the great yogi should change too every time he experiences those three, one after the other. In order to extinguish that doubt, Shiva said, таким образом, в случае великого йога, который воспринимает объекты, его внутреннее состояние, его внутренний опыт, или как бы перерыв в его осознании своей истинной природы во время состояния проявления, поддержания и поглощения Вселенной, создается видимая разница между этими состояниями. То есть, поскольку проявление, поддержание и поглощение Вселенной отличаются друг от друга внешне, то значит и внутреннее состояние йога также должно каждый раз меняться. То есть с каждой стадии должно также меняться, поскольку они внешне выглядят как нечто различное, отличное друг от друга. И чтобы полностью искоренить это сомнение, Шива утверждает в следующем афоризме, 32-м. Tat pravritta vapya nirasa samvetri bhavat. Even though there may be occurrence of those three previous processes, namely manifestation, maintenance, and reabsorption of the universe, there is no break in the inner state of the great yogi because of his condition as the supreme knower. Несмотря на то, что происходят эти три процесса проявления, поддержания и поглощения Вселенной, внутреннее состояние великого йога непрерывно, так как он находится в состоянии высшего знающего. But this is not only about the great yogi, it's in your experience too, yes? Но это даже because не в плане продвинутого йога, а даже в отношении вас, потому что высшего. You exist when you manifest this expansion. You exist when you maintain this interview, yes? And you exist when you move your head in another direction. You continue to exist. There is no break in your existence. Вы существуете, когда вы проявляете эту Вселенную, когда вы открываете глаза, смотрите. Вы существуете, когда вы фиксируете свое внимание, поддерживаете ее, и вы продолжаете существовать, когда вы отворачиваетесь, и как бы Вселенная рассыпается. Вы продолжаете существовать непрерывно во всех этих трех проявлениях, состояниях. You are the thread, you are the sutra, yes, connecting all the states. Вы есть сутра, то есть та нить, которая связует, которая связывает все эти три действия, все эти три состояния. You exist all the time. Вы существуете постоянно, непрерывно. Even though the objects continue to move, yes, around you, you continue to exist. There is no break in your existence. Хотя объекты вокруг вас двигаются, вы постоянно существуете внутри всего этого. Therefore, there is no real disappearance of your essential nature. Never. Истинная природа никогда не исчезает. Такого не может быть. There is never cessation of that inner state or nature, which is the abode of the attribute of omniscience on account of the non-perception of another. So even if you don't see any other object, there is no cessation of you. Даже если вы не смотрите ни на какой объект, вы все равно не прекращаете существовать. Even in the state of void, yes, when there is no, there is, you don't perceive anything else, yes, only void, you continue to exist. Даже в пустоте, где не существует никаких объектов, они все отсутствуют, но вы продолжаете наблюдать это, вы продолжаете существовать. In the introduction to the aphorism 33, Кшемараджа says, Асья йогинаха. Вступление к 33-му афоризму Кшемараджа говорит, в случае этого йога, of this yogi, regarding this yogi,
Сука Духкайор Бахир Мананам. This sublime yogi considers pleasure and pain as something external. Этот возвышенный йог считает удовольствие и боль чем-то внешним, то есть рассматривает удовольствие и боль как что-то внешнее. He doesn't put ahanta, yes, I consciousness into anything, yes, into sukha and dukkha. То есть он не привязывает, не вкладывает свое я есть в эти состояния боли и радости. As the ordinary people, yes. Как это делают обычные личности. For example, the ordinary people say, I am happy. I am happy. Обычные люди говорят, я счастлив. Or aham dukhi, I am not happy. Я несчастлив. But the great yogi, no. The great yogi says, he is not happy. He is happy. Но великий йог говорит, он, то есть оно счастливо, эго. Gabriel is happy. Габриэль счастлив. Gabriel is not happy. Габриэль несчастлив. So an ego is this. It's not I. It's this. И поэтому эго считается этим внешним объектом. It's an object. So he doesn't put aham into sukha, into happiness, and dukkha into pain. Поэтому он не вкладывает как бы себя, не вкладывает это ощущение я есть ни в одно из этих состояний, ни счастье, ни несчастье. No, he puts idam, he puts this. Он вкладывает идам это как so, третье лицо как объект. Pain and happiness to him are far. He feels that are far. И счастье, несчастье далеки от него. Not close to him. Он не это не даже не затрагивает его, не приближается. This is his internal state. И так он себя ощущает внутри. Externally, he's a great actor. You remember Нартака Атма? Но внешне он прекрасный актер. Вы помните Нартака Атма? So people чем can вчера. Think about him. Oh, he's happy. Oh, he's now not happy. Поэтому люди могут думать внешне, что да, вот он сейчас счастлив, сейчас не счастлив. But that is his dance, yes, his performance. Но на самом деле это есть его танец, его выступление. How can the yogi in whom the state of regarding the subtle body composed of intellect, ego, mind and subtle elements as the experience or knower, the self, has been extinguished, be touched, that it affected by pleasure and pain when these two are related to intellect, ego and mind? И как может такой великий йог, в котором состояние тонкого тела, состоящего из интеллекта, эго, ума и тонких элементов, пока он не является в роли того, кто испытывает, того, кто знает, то есть как бы субъекта, кто знает свое высшее я, как он может быть затронут счастьем, с удовольствием или болью, когда эти две вещи имеют отношение всего лишь к интеллекту, к эго и к уму. It's impossible because he has destroyed the link to ego, intellect, and mind and subtle element. Yes. Потому что он разрушил ту связь, которая у него была с эго, интеллектом и элементами. So he cannot be affected by that. Поэтому они никаким образом на него не могут влиять. It's a comedy. На самом деле это комедия. Real comedy. Это есть истинная комедия. Because wherein there is neither pain nor pleasure nor object nor subject, wherein the state of insentience does not even exist, that is, in the highest sense, the principle of Spanda, the supreme being. Потому что то, где не существует ни боли, ни наслаждения, ни объекта, ни субъекта, там, где неодушевленность не существует, это и есть высший принцип, то есть принцип Спанды. Об этом говорится в Спандакарике. Now, in his introduction to the aphorism 34, Kshemaraja says, and since for the yogi who has transcended the state where the subtle body, intellect, ego, mind, and subtle element is considered as a real experience, the perception of pleasure and pain is not internal. It doesn't touch his real life, as pointed out by the commentary on the previous aphorism. Therefore, he,
И так как йог, который вышел за пределы состояния, где тонкое тело, интеллект, эго, ум и тонкие элементы считаются тем, кто воспринимает, и для кого наслаждение и боль уже не являются чем-то внутренним, не затрагивают его истинного «я», как говорилось в предыдущем комментарии, тогда для него и афоризм 34-й. That Vimuktastu Kevali, as the noble yogi is completely free from that, from pleasure and pain, he's alone then. In short, he has attained to his own self, who is both an only knower and an only mass of pure consciousness. Так как такой благородный йог полностью свободен от этого, то есть от удовольствия и боли, он совсем один, то есть он достиг состояния высшего я, который является единственным знающим и единственной массой чистого сознания. He's completely alone. Kevali. То есть он абсолютно одинок, один. Он completely. Один. Полностью. And you can understand this in another way. He's completely alone because nobody can understand him. И также можно это интерпретировать как он абсолютно одинок, потому что никто его не может понять. Никто его не can понимает. Understand a great yogi. Кто only может, another great yogi. Кто может понять великого йога, только другой великий йог. And where is he? А где он? Maybe a great yogi will never find another great yogi in his entire life. Может быть такое, что один великий йог никогда не встретит другого до конца жизни. You know, because Kakashka is massive. Потому что Какашка всеобъемлюща. So he's completely alone. Поэтому он абсолютно одинок. He's like Superman, you know, that Kal-El, completely alone. Yes. Он как Супермен, он абсолютно один, одинок. Has no relative, nothing. У него нет никаких родственников. He looks like a human being, but he's completely alone in this planet. И он выглядит как человеческое существо, но на этой планете он абсолютно одинок. He has to simulate that he's like the rest, but ему he's приходится not like притворяться, the rest. Что он как все, но он, конечно, совсем не как все. Completely alone. Superman has to eat, yes, but he can sleep in the outer space without any oxygen. Он, конечно, ему нужно подпитываться, есть, но в то же время он может просто спать, например, в открытом космосе без кислорода абсолютно. Well, the yogi is, has no, how is that? Cape. Not cape. Not cape, but he's completely long like Superman, so completely. И у великого йога, хотя у него и нету то за плечами плаща или как. That's why when two great yogis meet with each other, it's a festival for them. Yes. То есть великий йог как Супермен, хотя у него нет этого плаща за плечами, но концепт понятен, да. Because то есть поэтому, когда встречаются два великих йога, это просто великий праздник для них. Because that is very, very rarely seen. Потому что это большая редкость. For example, there is a love letter, yes, between Gyaneshwar Maharaj and Changadev. Например, есть любовное письмо такое существует между Гьянешвар Махарадж и Чангадев. И Чангадевом. This letter is very famous. И это письмо очень известно. Because it was very real encounter between two great yogis. Потому что это был была очень необычная встреча двух великих йогов. Was a letter that Gyaneshwar Maharaj, was a saint of my lineage, sent to Changadev. Это было письмо, которое Гьянешвар Махарадж, святой из моей неприятности, послал Чангадеву. А потом они после этого встретились. But it's very, very, very rare. На самом деле это огромная редкость. In the past, it was more frequent, but not now. Но в прошлом это было более обыденным делом, сейчас это огромная редкость. Being completely and especially free from them both, from pleasure and pain, and not being touched internally even by mere residual impressions, by sanskaras, he's alone, namely, he's one whose nature consists only in being an experienced or knower, who is pure consciousness. In other words, he's only pure consciousness,
the only unreal knower of all. При том, что он абсолютно свободен от и наслаждений, и боли, и внутренне его не трогает даже никакие остаточные явления, остаточные впечатления самскары. Он абсолютно одинок, и его природой является тот, кто испытывает, тот, кто получает опыт, тот, кто знает, то есть единственное чистое сознание. Другими словами, он и есть чистое сознание, то есть единственный истинный знающий, воспринимающий все. And now Shiva said, says, Yadaha. Now Shiva Aha said this. Yeah. И теперь Шива говорит следующее. Aphorism 35. 35 афоризм. However, one who is a compact mass of delusion is merely involved in actions. Тем не менее, тот, кто является компактной массой заблуждения, всего лишь вовлечен в действие. Пратисамхата. Какашка. То есть это какашка здесь. Compact mass of ignorance, of delusion. Moha pratisamhata. Называется компактной массой заблуждения, невежества. It's all the time with actions. Он постоянно действует, постоянно суетится. Плохие действия, хорошие действия. Постоянно занят чем-то. He works to earn money. Он работает, зарабатывает деньги. He thinks, oh, I earn money because I work. Он думает, что он зарабатывает деньги, потому что он работает. Постоянно что-то делает. I did this bad action. Он думает, вот я что-то нехорошее сделал. Oh, I did this good action. Или я хорошее что-то сделал. Oh, I will suffer because of the fruit of this bad action. Или он думает, что мне придется потерпеть какую-то боль, как плод своих плохих действий. Какашка, the highest quality, he will not think about the fruit of the action. It's nothing. Но если это высококачественная какашка, она даже не задумается о плодах своих действий. He will just do actions, good or bad, no, doesn't care. Он просто будет тупо совершать действия и даже не думать ни о чем. But all the time with action, yes. Married and the demarried. Он будет жениться и разводиться. For example. Now that I meditate for 14 hours, now God should be pleased with me. Или он подумает, вот что теперь я промедитировал 14 часов, значит Бог должен быть доволен мной. Почему? Why? Because I meditate for 14 hours. Потому что он все-таки промедитировал уже 14 часов. So? Ну и что дальше? Why should Shiva be moved by your meditation? Почему это должно каким-то образом тронуть Шиву? I give you something. Почему он должен растрогаться и чем-то тебя одарить? Who are you? I am Shiva. Okay. И почему тебя? Ну я же Шива. Even the worms are Shiva. Yes. Собака сам Шива. Черви и собаки тоже Шива. So that person is completely all the time a karmatma, constantly. Consisting of action, it's all the time. I do this, I deserve that. И этот человек постоянно вовлечен в действие, карма атма, то есть он думает, что я сделал это и заслуживаю вот результата. So just meditate, yes. But just do things if you want. Просто медитируйте, делайте, чего хотите. But never think that Shiva will give you something because of this or that. Но никогда не думайте, что Шива вам даст что-то за это. Because he's first, because he is you. Прежде всего, потому что он есть вы. So how could he give you something? Поэтому как он может, в принципе, вам что-то дать, если он является вами? Second, if you think in a dualistic viewpoint, he's too huge for you to force him, yes, by your actions. Если посмотреть на это с двойственной точки зрения, он настолько огромен, что вы просто не можете его заставить своими действиями вообще пошевелиться. Even if you meditate for 24 hours. Даже если вы 24 часа будете медитировать. He meditated for million and million and million years. Yes. So how is possible? Он медитирует уже в течение миллионов, миллионов, миллионов лет. Как вы можете его заставить своей медитацией? So it's ridiculous. Поэтому это смешно. So even whether because he's you or whether because he's too massive, you cannot force him. By practices. Смотрите на это как хотите, либо потому что он есть вы, либо потому что он просто слишком необъятен, чтобы его заставить. So ничего не произойдет от ваших усилий. So all these yoga practitioners will cry now. So what's the point of doing practices then? И
конечно же, те, кто занимается йогой, воскликнут, тогда в чем смысл вообще этой практики? You want the truth? Вы хотите правду знать? Truth. I was told this truth by my teacher. Мне эту правду открыл мой учитель. My teacher will be watching this video in the future. И он наверняка, может быть, увидит это видео потом, чтобы просто как-то потратить время, провести время. To kill the time, ego will took off, will take offense at my warriors. Oh no, to kill the time. Как это так, просто чтобы убить время? Эго это просто приведет в шок, оно видится. For purifying my subtle body. Я же таким образом очищаю свои тонкие тела. First is not dirty. Прежде всего, тонкое тело не грязное. Second, even if it's dirty, you cannot purify it because you are not capacitated to do that. И во-вторых, даже если бы оно и было грязным, у вас просто даже нету таких сил и возможностей, чтобы очистить. Ego is not capacitated to purify. Yes. Потому что эго не может ничего очистить. So, what are you doing? Killing the time. Тогда что, чем вы занимаетесь? Убиваете время. This is like пока Шива не примет решение. Like a living room, yes, we are in the living room like this, and the doctor, yes, preparing for the surgery, and you are here, yes, like this, waiting, okay. Да то же самое, что вы находитесь в палате и ожидаете операции. Шива как доктор, он там готовится к операции, а вы просто ждете, читаете журналы. Пытаетесь как-то убить время. You are doing practices, yes? Зеваете. Вот это и есть практика. Meanwhile, the doctor is preparing all, yes? Like, come, so... Когда вас хирург позовет, он out. Быстро с вами расправится, и все. Or a dentist, whatever. Или это может быть там дантист. But you are passive. На самом деле, вы в пассивном положении в этом всем находитесь. You are active while you are waiting. When you are in the real process, you are passive. И вы проявляете активность, пока вы ждете, как-то отвлекаетесь, занимаетесь своим временем. А в самом процессе вы уже будете пассивны, он все сделает за вас, откроет вам рот, посверлит. So ego is passive. Поэтому эго на самом деле оно пассивно, оно не может выполнить. It's active only when he's killing the time. Оно активируется только когда пытается как-то убить время. Next Shiva will give you something, yes, if he wants. If he doesn't want, she will give you nothing. There is nothing sure about this. И потом Шива, если захочет, он вам что-то даст, а если не захочет, то не даст. Никаких гарантий здесь нет. No warranty. No warranty. Because if there is a warranty, tasya swatantriam kandyate. His absolute freedom will be broken. Потому что если бы существовали гарантии, это бы нарушило его абсолютную свободу. If we are saying that Shiva is completely free, so it's impossible for us to force him. Yes. И если мы утверждаем, что Шива абсолютно свободен, мы не можем его заставить никак. Because it would be a contradiction in our statement. Потому что получается, это было бы противоречием самому. So no prayer, no meditation will reveal Shiva. И поэтому никакая молитва, ни медитация не проявит его. Because he is completely revealed. Потому что он полностью проявлен. It's only this joke by him that prevent us from seeing him. Это просто его собственная шутка, которая не позволяет нам его увидеть. So let him play. Просто позвольте ему играть. And wait. Yes. И ждите. In the meantime, you can practice. Конечно, пока вы ждете, вы можете заниматься практиками. You understand? It's hard for yogi egos, I know, but it's true. Это очень трудно для восприятия йогического эго, но это правда. Можно вопрос. Ну вот сейчас физики говорят, что есть несколько. Yes, obviously. Есть несколько как бы реальности параллельно. И если ты занимаешься одним, события развертываются по одной реальности, а если нет, по другой. И потом сейчас эти теории рассчитываются физиками. Почему не хотите, чтобы он физиков вам доказывал сейчас? Нет. Но просто есть такая теория, и она довольно подтверждается физикой, что есть несколько путей развития любого события. То есть он не то, что мы на него действуем, но это как в компьютерной игре. У тебя есть набор дороги, какую ты выбираешь. То есть у тебя не одна дорога. А определенные действия тебя ведут по одной, по левой дороге, ну, к примеру, а определенные по правой. Но это уже заложено Шивой. Потому ты на него не действуешь, а просто выбираешь своими действиями дорогу. It has a question about physics for you to prove this physics theory that according to physics, if you take one route, then the events will unfold one way. If you take another route, they will unfold another way. So there's this question. What about is that? That?
What is that? Shiva. Whatever you will find in Shiva in the end. В результате какой бы дорогу не выбрали, какие бы действия не предприняли, конечный результат Шива. И это Шива, и это Шива, и это Шива. Шива. Результат для тебя. Тоже Шива. Понимаю, просто один может быть один результат. Это Шива, и другой результат тоже Шива. But obviously that ego will defend. Ну, естественно, ego будет защищаться. Сейчас оно будет искать всякие... Ego will defend his position. Защищать свою позицию. You are Шива. Геннадий will defend himself. Вы сейчас Шива. He's in danger. Но Геннадий будет очень сильно защищаться, потому что он чувствует опасность. He's in danger because his life is collapsing. Потому что сейчас его жизнь просто рушится. But you are not collapsing. Но вы не рушитесь, потому что вы Шива. You are a rock. Вы просто как недвижимый камень. Now is alive, tomorrow will be dead. Геннадий сегодня живет, завтра умрет. Вы уже знаете об этом. No, you see how people die. Вы видели, как люди умирают, наверняка. So what's your problem? Forget Геннадий. Геннадий is just temporary. Забудьте о Геннадии, он временное явление. Вы Шива. Шива, you don't need to do anything, really. Вам ничего не нужно because делать. Шива, what's the point of doing something? Какой смысл совершать какие-то but действия? But if you cannot stop from doing something, okay, do it. But never think that you will be different or you will be attain another figure. Because you are Шива all the time. Если вы не можете перестать выполнять действия, продолжайте их выполнять. Просто избавьтесь от заблуждения, что это приведет к чему-то, и вы добьетесь от Шивы чего-то. And the starting point is the finishing point. Потому что точка отсчета это и есть последняя точка. I was told this when I started in 1993. When you attain final liberation, you will be the same person. Мне сказали это в самом начале моего пути, что когда ты достигнешь освобождения, ты поймешь, что ты абсолютно тот же самый человек, что и был. And at that time I couldn't understand that. Тогда я не понял этого. And I debated a little bit how it's possible. Конечно, я поспорил с этим, я же хочу измениться. But it was true in the end. Но в результате я понял, что это именно так. Because Shiva is all the time Shiva. Потому что Шива всегда неизменен, он всегда Шива. It's the arise, when ideas arise that your Shivahood apparently is over it, apparently. Только когда возникают идеи, это и внешне является прекращением состояния Шивы. Внешне это прекращает состояние Шивы. Universes. Все теории о Вселенной. How many theories? You know, I know quantum physics, yes. I know, because I studied. Я знаю квантовую физику, потому что я изучал. The atom was like a pudding, yes, like a pudding. Сначала атом был как пудинг такой. I don't remember the name of the guy. Next, the atom was like a solar system. Потом он был подобен Next, Солнечной системе. Next, no, it was wrong. Another theory, yes. Потом еще одна теория появилась. Maybe the current theory is right, but they are not sure yet. Yes, может быть, сейчас theory. Новая теория правильная. Because they cannot see an electron, really. Но они не знают, на самом деле, не могут доказать на 100% ничего. Because the principle of uncertainty, yes, by Heisenberg denies that. Потому что есть такой принцип как бы сомнения или не 100% уверенности. You cannot see an electron because when you focus an electron with powerful light, that light moves the electron. Потому что когда вы пытаетесь увидеть электрон с помощью очень мощного света, этот свет сдвигает электрон. So imagine Shiva, they cannot see an electron. How the heck will be able to see Shiva? Если они даже электрон не могут разглядеть, как они могут разглядеть Шиву? Understand? So abandon science. I abandon science. Поэтому because я забросил науку, потому что все это размышления, разглагольствования. Science is good for this, a computer. Yes, it's good. Например, наука, она очень полезна в плане практичности компьютера, например. But for studying God, universe in a higher scale, no. Если вы хотите изучать Бога и Вселенную во всем ее могуществе, тогда здесь наука абсолютно бесполезна. No, you need another tool. Вам нужны not другие science. Инструменты, не наука. A few years ago, 10 years, 20 years, the scientists thought that there was nothing in the space, nothing that. Yes, now they discovered that the dark energy and the dark matter is most of the universe, yes. Всего лишь несколько лет назад, 20 лет назад, ученые думали, что космос просто как пустота, а потом оказалось, что он полон темной энергии, темной Dark energy, dark matter. Нет.
most of the universe forms from that. Темная материя и темная энергия. And they don't know what is that, but they call it dark because they don't have another name. Они называют это темным, потому что не знают, что это. So most of the universe is formed from something that they don't know. То есть получается, по их же теории, вселенная наполнена тем, чем они даже не знают, что это. Anyway, they are completely sure that the universe will experience this, that in the future. Но тем не менее, они прогнозируют жизнь вселенной и развитие дальнейших событий. Как это вообще возможно? In 20 years they will say another thing. Yes. А еще через 20 лет будет еще какая-то теория. The real truth never changes. Потому что настоящая истина, она никогда не изменяется. I will tell you Shiva now, and I will tell you Shiva in 10 years. Yes, if I'm alive. Скажу Шива сейчас, и через 10 лет. Или кто-то еще вам скажет об этом. Потому что он не меняется. So you are that. Remember this. This is the highest truth. Поэтому это и есть то, чем являетесь вы. Это и есть высшая истина. Только это помните. Even if you are dying, remember, I am Shiva. Даже когда вы умираете, помните, что вы Шива. Because it's completely immutable. Yes. Потому что он полностью неизменен. The rest is changing. You know that new theories. А все остальное будет постоянно меняться. Вселенная расширяется. Later the universe will die because every time. Потом вселенная умрет. Colder and colder and потому что она становится холоднее, холоднее, охлаждается. But maybe not because they don't know the universe yet really because. А может быть, этого вообще не произойдет, потому что на самом деле они не знают природу Вселенной. Maybe the universe all of a sudden gets contract again. А может быть, Вселенная возьмет и свернется. Они не могут этого предсказать. It's a joke. It's a joke. It's a pastime. Это же просто шутка. Это как времяпрепровождение какое-то. You remember in the past, the Earth was the center and the Sun was around the Earth. Помните, давно-давно была такая теория, что Земля является центром, а Солнце вращается вокруг нее. There's a scandal, yes, because they discovered that the Sun was the center and then. Оказалось, что Солнце центр и все остальное вращается вокруг него. The real truth never changes. А истина никогда не изменилась, все это время не изменилась ни разу. And in the future we'll discover something else. В будущем будут еще какие-то открытия. Don't worry about that. You are Shiva. This is the only important thing. Не думайте об этом. Единственное, что на самом деле важно, это то, что вы Shiva. Whatever happens. Не важно, что бы ни происходило, только это помните. If you are happy, you are unhappy, you are Shiva. Когда вам грустно, когда вам весело, просто помните, что вы Shiva. If you are ugly, if you are beautiful, if you are down, you are up, you are Shiva. Remember. Если вы уродливые, прекрасные, вам плохо, хорошо, у вас есть работа. You are fired, you are Shiva. Remember. Даже если вы горите огнем, все равно вы Shiva. And you will triumph. И таким образом вы победите. Because Shiva Jayati, Shiva always win. Потому что Shiva Jayati, он всегда побеждает. Because he's immortal. Потому что он бессмертен. Aphorism 36. 36 aphorism. Thus, even for such an ignorant person who is involved in actions, when there is union with the nature of absolute freedom of the Supreme Self, which emerges on account of an unimpeded great bestowal coming from Mahesha, the great Lord, then in his case, даже в случае такого невежды, который вовлечен в действие, когда происходит слияние с природой абсолютной свободы, то есть с высшим Я, который появляется из-за беспрепятственного дарования, милости, то есть нисхождения силы, происходящей от Махеши, то есть от Великого Господа, от Шивы. В этом случае. So that person that is ignorant, yes, when that person receives Shaktipata, receives grace. То есть даже тот невежественный человек, который получает Шактипату. Veda tiraskare sargantara karmatva. When the difference disappears, the duality disappears. Когда исчезает двойственность, различие. The capacity to perform another creation appears in the enlightened yogi. В просветленном йоге появляется способность выполнить еще одно творение. Произвести еще одно творение. So, when this Veda, this duality disappears, you can create anything. Когда исчезает двойственность, вы можете сотворить все, что угодно. In the same way, in your dream, yes, you can create anything.
Так же, как в своих снах вы воссоздаете все, что угодно. If you are skillful enough, you can program your dreams. Если вы достаточно владеете определенной техникой, вы можете даже запрограммировать свой сон. In the same way, you can program your life. И таким же образом вы можете запрограммировать свою жизнь. By program, I don't mean that you program that your life will be all the time beautiful, because it's boring. Yes, да, я говорю о программировании, не значит, что вы сделаете свою жизнь прекрасной постоянно, you потому что это скучно. That it will be beautiful and ugly at the same time. Вы программируете так, чтобы она была и прекрасной, и ужасной одновременно. So it's more fun. Для разнообразия, чтобы было веселее. All the time beautiful. And this power is not something new. You have this power. И эта сила, это не является какой-то новизной для вас. Вы всегда ее обладали. Every day you do this. Вы каждый день это делаете. Because you are Shiva. Потому что вы Шива. When the scriptures is speaking about the great yogi, it's not speaking about another person. It's about you. Когда в Писании говорят о великом йоге, они не говорят о ком-то другом, они говорят о вас. If you read Shiva sutras and the commentary, thinking that it's about another person, you are not understanding. Если вы читаете Шива сутры и комментарии к ним, думая, что это говорится о каком-то третьем лице, вы заблуждаетесь. So. With the threefold japya, he becomes similar to Swachanda, the free lord. С тройственной джапи он становится подобным Господу. Swachanda Tantra. Japya is Shambhavopaya, Shaktopaya, and Arnavopaya. With this threefold method, yes, given by Trika, you, Shiva, becomes like Shiva, yes, because you are Shiva in the end. То есть, используя тройственный метод Арнавапая, Шактапая, Шамбавапая, подвижник становится подобным Шиве. And you can create. You can create. И вы можете творить. And you are a revealer. You are not revealed. И поэтому вас не открывают, вы открываетесь. In the introduction to the aphorism 37, Шамараджа говорит, this creative capacity is not impossible for him because такой творческий потенциал не невозможен для него, потому что Карана Шакти Сватону Бхават. Anyone can realize his creative power from his own experience. Любой может осознать свою творческую силу на собственном опыте. This Karana Shakti, this power of creating thing, everyone has, yes, this power. И это карма шакти, то есть это сила творения, способность творить, присутствует в каждом, и вы постоянно видите ее. And it's obvious, svato anubhavat, it's obvious from your own experience. И вы даже, для вас это очевидно на вашем собственном опыте. For example, in dreaming. Например, во сне в том. In dreaming you can make a cow fly. Например, во сне вы можете заставить корову летать. You can make many things in dreaming. Вы можете сделать что угодно. With your imagination now you can make many things. Даже сейчас в вашем воображении вы можете сотворить you все create. Что угодно. Создаете. You're a creator. Вы создатель. Such being the possibility. If this yogi with firm and strong determination wishes to manifest by his vimarsa or eye consciousness, then also appears creatorship of things according to his desire, which, that is, creatorship, is common to all. И поскольку существует такая возможность, если этот йог обладает сильным намерением и желает проявить что-то с помощью своего сознания я, вимарши, тогда и появляется создание, воплощение его желаний. То есть такая сила есть у всех, такая возможность есть у всех. What does that mean? Что это значит? Vimarshat, ishaya, vashat, sarva, janaista, nir, mitir, drashtum, shakyate. Note 2. Due to the preeminence of Vimarsha or eye consciousness, Shakti, his creation can be seen by all the people. Из-за превосходства Вимарши или сознания Я, то есть Шакти, его создание
может быть увидено, то есть видится всеми людьми, оно становится очевидно всем. And this is now. This creation, Shiva, is seen by all the people. Yes? We are seeing the creation of Shiva. Сейчас это происходит, мы смотрим на творение Шивы и все, что здесь есть. It's not about someone trying to create something else, yes? For example, like with power, yes? Это не значит, что кто-то сидит и напрягается, и пытается какими-то силами что-то создать. Вот this это is все. Your creation, Shiva. Вот это и есть твое создание, Шива. And everyone is seeing your creation. И все могут его наблюдать. You understand? Понятно. Simple. Now, the next aphorism. In this aphorism is very sacred to me. Следующий афоризм, который для меня очень священен. Because through this aphorism I attain final liberation. Потому что именно с помощью этого афоризма я достиг освобождения. 2010 July. В июле 2010 года. This aphorism means in the night. И это было вечером. So careful with this aphorism. Поэтому будьте осторожны с этим афоризмом. And since by expressing the word Karana Shakti, creative power, his power of absolute freedom, whose nature is Turiya, the fourth state, has been the essence of the experience, who is nothing but Bodha or consciousness, is undeniably shown. Therefore, for stimulating the essential nature of that Turiya, which has been revealed by Maya Shakti, the aphorism. И как описывает слово Карана Шакти, то есть созидательная сила, его сила абсолютной свободы, чьей природой является Турия, четвертое состояние, и чьей сутью является наслаждающийся, то есть тот, кто переживает определенный опыт, это не отлично от бодхи или сознания, как было показано выше. И для того, чтобы простимулировать истинную природу Турии, которая отвергает Майя Шакти, идет следующее. Майя Шакти is not a Майя Татва. Майя Шакти is the power of the Lord to create duality. Майя Шакти это не татва, которая у нас в категориях, а это сила Господа, которая создает различия. So this power of Майя Шакти yes has has destroyed all this state of Turiya apparently yes. То есть казалось бы, что эта сила Майя Шакти разрушает состояние Турии. So to recover this state again yes. Чтобы вернуться к этому состоянию, нужно сделать следующее. This aphorism I know by heart. И этот афоризм, который я знаю. Трипада дианупа ану прарнанам. Трипада дианупрарнанам. There should be vivification. There should be vivification of the three states, manifestation, maintenance, and reabsorption, by the main one, in some, by the fourth state of consciousness, which is a witness to the other three ones and is full of transcendental bliss. Должно происходить оживление трех состояний – проявление, поддержание и поглощение. Самым главным, то есть четвертым состоянием сознания, свидетелем остальных трех, полным трансцендентального блаженства. Apparently, this is the same aphorism as before, yes, that put the Turiya as oil, yes, a flow of oil into the three states of Jagrat and the rest. Внешне это кажется похожим на один из предыдущих афоризмов, где говорилось, что Турия должна вливаться в три остальных состояния сознания. But it's a different formulation, because на here... На самом деле здесь по-другому сформулировано. Трипада is not the three states of consciousness, it's the state of manifestation, maintenance of the universe and dissolution. Потому что здесь под трипадой подразумевается не три состояния сознания, а проявление, поддержание и разрушение Вселенной. And this is not only about the seeing, yes, like me now I'm showing this as an example. It's about everything. И здесь имеется в виду не то, что вот, как я вам когда показываю, что вы смотрите, поддерживаете внимание, отворачиваетесь. And это о всем. This is the trick of the guru. Это есть трюк гуру определенный. You have to perceive because God, Shiva, is pure. Is you can see him in his pure way, in his pure state, at the beginning and at the end, yes, between the states, in
beginning or the end of the state. Потому что вы можете видеть Шиву в своей чистой форме в начале и в конце состояния. So for example, I like this, yes. Now, open my eyes and I manifest Irina, yes. То есть когда я открываю глаза, я проявляю меня. At the beginning of my manifesting her, not her, she's Shiva with me, is one with me, her body, yes, this wonderful body. And at the beginning, yes, at the beginning, there is only Shiva, not covered by Maya Shakti, yes? То есть, когда я открываю глаза и проявляю, например, меня, вот в самом начале есть, находится Шива, пока еще не покрытый Maya Shakti, то есть в своей чистой форме. Next Maya Shakti cover. И тоже Maya Shakti закрывает это все. Shiva think, oh, is different from me, yes. И тоже Шива думает, о, это что-то отличное от меня. Maybe it's another Shiva. Может быть, это другой Шива. This is Maya Shakti, the power to create difference. То есть это есть Maya Shakti, та сила, которая создает двойственность. So I maintain my attention, I focus my attention on his, on her, on her body, yes, and that is maintenance. И когда я задерживаю внимание на этом или на этом теле, это есть поддержание. But between the moment that I manifest the body and the moment that I started to maintain the body into view, there is a gap. Но перед тем, как я как бы проявил это тело и начал удерживать свое внимание на нем, также есть промежуток. And next, I close my eyes again and I reabsorb her body into me again, yes? And there is another gap. И когда я закрываю глаза, это тело поглощается опять в меня, там есть еще один промежуток. In all this process, there are three gaps, yes? Manifestation, a gap at beginning. Next, another gap, four gaps. Another gap between manifestation and maintenance. And between maintenance and reabsorption, yes? На самом деле существует четыре промежутка. Один в начале проявления, другой между проявлением и поддержанием, и следующий между поддержанием и растворением. It's like pure gold. Pure gold. И там мы видим чистое золото, Шива. Next, the pure gold takes this form, the form of Medina. Потом это золото выливается в форму меня. Это тоже золото. But I think no, it's not gold. Я думаю, нет, это не золото, это Ирина. It's Ирина. This is Maya Shakti. Это есть Maya Shakti. Gold again, yes, and a little. Next, Ирина again. Потом опять оно превращается в золото на секунду, потом опять. Next, I close my eyes and gold again. Yes, когда я закрываю глаза, есть момент, где я вижу золото опять. Pay attention to those points. То есть здесь говорится о том, чтобы удерживать внимание this на этих точках. Trick of the guru to hold Turiya all the time. И это есть трюк гуру, каким образом он может удерживать Турию постоянно. You can use this method in everything. When you eat. Применять этот метод ко всему. When you start to taste the flavor, yeah, to taste the flavor of the food, yes, at that time. Когда вы начинаете есть, как только вы осознаете вкус еды, вот это есть Шива. You maintain that flavor, yes, it's covered by Maya Shakti, yes. Next, the flavor is gone, yes, little by little, Shiva again. То есть потом вы, когда наслаждаетесь этим вкусом, перед тем, как он уходит от вас, да, как бы растворяется, опять промежуток, опять Шива. And one day you will realize that only Shiva, not only the gaps. В один момент вы поймете, что все остальное тоже Шива, не только эти промежутки. With form, without form, is Shiva. Неважно, есть ли форма или нет никакой формы, все это Шива. For example, oh goddess, even in the absence of a woman, there is a flood or deluge of bliss from remembering in full measure the enjoyment experienced with the woman in the form of kissing, heartily embracing and pressing. О, богиня, даже в отсутствии женщины нахлынувает блаженство просто от воспоминания. В полной мере на вас может нахлынуть блаженство просто от воспоминания о том наслаждении, которое вы испытали с этой женщиной в форме поцелуя, объятий или чего-то еще. And the rest, etc. And at a different point, yes, of that experience, that bliss you feel is Shiva, Turiya. Yes. То есть, you remember and you feel.
Даже при воспоминании об этом все равно наступает блаженство, то есть это тоже шива. You enjoy remembering, yes. Вы можете наслаждаться даже просто воспоминанием. Or, for example, when a great joy is obtained. Или, например, когда вы испытываете огромную радость. Or when a kinsman, friend, etc. is seen after a long time. Или когда вы видите близкого вам человека, друга и так далее после долгой разлуки. When you meditate in that joy that you experience at first, yes? Когда вы медитируете на вот это первоначальное ощущение радости, которое вы изначально испытали, you enter into Turiya again. Вы также входите в Турию. So, as the self is all the time on, yes, Shiva is all the time on, yes, you cannot say that you don't have time to meditate. You understand? It's ridiculous. Поскольку Шива постоянно как бы включен, всегда присутствует, вы не можете сказать, что у вас нет времени на медитацию. Because it's all the time in meditation, if you are intelligent enough. Потому что он всегда в медитации постоянно, если у вас на это хватает разума. At any moment, yes, when you feel joy. В любой момент. Yes, когда вы испытываете радость. Это есть Турия. Grab this. Просто схватитесь, ухватитесь за это. Будьте внимательны. From the expansion of the joy related to taste or flavor arising from the acts of eating or and drinking, yes, the same. И также то же самое можно сказать о радости, которая относится к ощущению вкуса, та радость, которую вы испытываете при еде или выпивании чего-либо, то, что вам приносит наслаждение, радость. Now, introduction to the aphorism 39. And this yogi, having obtained a vivification of the three states, manifestation, maintenance, and reabsorption by the main one, by Turiya, only in the condition of an internal firm grip, should not be happy just with that, but also... И тот йог, который достиг того, о чем говорилось в предыдущем афоризме, то есть он смог оживить эти три состояния проявления, поддержания и рассасывания Турии, добился успеха в этом, он не должен довольствоваться только этим, а также 39-й афоризм объясняет. Чита, стити, бач, чарира, карана, бахеш. As in the case of the mental state, so also regarding the body, organs of sense and external objects, there should be an enlivening or vivification by infusing them with the bliss of the fourth state of consciousness. Как и в случае ментальных состояний, тело, органы, чувства, внешние объекты должны быть оживлены при внесении в них блаженства четвертого состояния сознания, то есть Турии. So you start to consider all as Shiva, your body, your senses, external sense, external objects, your mind, yes, so that the joy start to spread throughout your entire life. И это тот момент, где вы начинаете видеть все абсолютно как Шиву, и свое тело, и свои чувства, все внешние объекты, и вы наслаждаетесь от всего этого, все это дает вам блаженство. Крамат, крамат, very gradually, yes. Постепенно. By degrees, by means of the force obtained from the firm grip of inward awareness. То есть это происходит постепенно, когда вы все прочнее и прочнее схватываетесь за это, за эту идею, за это состояние. One should remember the entire world or his own body as replete with his own bliss. Simultaneously, that is, when one is able to remember in that way, he's filled with the highest joy due to his own nectar. Йог должен вспоминать весь мир и даже собственное тело как полный его собственным блаженством. Одновременно, когда он это делает, его наполняет высшая радость, которая происходит от его же собственного нектара. But when this very yogi is not aware of the internal state of Turiya as the state of self, then on account of the condition in which body, etc., body, ego, are considered as experienced or knower, consisting of Arnavamala, primordial impurity, characterized by the notion of imperfection and incompleteness. Это же вступление к 40-му афоризму.
Но когда этот йог не осознает свое внутреннее состояние Турии как состояние высшего Я, тогда в связи с тем, что его тело, эго и так далее считаются тем, кто знает, или тем, кто наслаждается. When the yogi is not attentive on the on Turiya, yes, and when he starts to feel that the body, the mind is the real subject, the real experience, yes, because of what? Because of Arnavamala, the primordial ignorance. So he's falling again. Yes, he fell. Здесь говорится опять о падении, поэтому все возвращается. То есть, когда он уже не начинает, не перестает осознавать Турию как состояние высшего Я, и начинает опять перевязываться к телу, к эго и воспринимать их как субъект, как воспринимающий. То есть, опять же, здесь возвращается все к падению. То есть, если вы достигли определенного уровня, но потом вдруг опять забыли, тратили вот это внимание, да, из-за арнавы малы, из одного из ограничений, да, то есть вы опять осознаете свою неидеальность и свою неполноту, как бы падение происходит. It happens when you fail. For example, you are starting to feel joy of Turiya, and when you are eating, yes, and this joy in the food, and you are starting to spread that bliss. That joy in your mind, in the objects, in the rest of the universe. But someone rings the bell and you forgot that, yes, and you run up to the door and open the door. Здесь говорится о том, когда вы терпите поражение, когда вы практикуете это, например, вы сели есть, вы испытываете это блаженство, вы его распространяете на все, и потом вам кто-то позвонил в дверь, вы забыли и побежали, открыли дверь. То есть вы, как бы у вас провал случился. At that time, what happened? Что тогда случается? Abilashat bahirgatih sambahyasya. Because of the desire based on a feeling of want, there is extroversion of the limited being, who is thus subject to the will of samsara, or transmigration from a form of existence to another. Из-за желания, порожденного ощущением недостатка, ограниченная личность сосредотачивается на самой себе и таким образом подвергается циклу самсары или переселения и переходит из одной формы существования в другую. Because you feel emptiness, void, yes? Ощущаете пустоту, чего-то не хватает. Something is missing, yes? But when you are practicing with this turiya, yes, feeling, feeling the joy and trying to spread that joy in the universe, you are not feeling void, you are full. You are... Обычно вы ощущаете пустоту, чего-то не достает. Когда вы практикуете этот метод и начинаете ощущать пустоту, ощущать блаженство, вот оно растекается, оно заполняет эту пустоту. Because you went past Arnavamala. Потому что вы вышли за пределы Arnavamala, этой первородной, первородного ограничения. Attentive enough, Arnavamala will catch you again. Yes. Но если вы недостаточно внимательны, Арнавамала может опять вас настичь. And you will lose your joy and you will start to feel emptiness again. И вы опять утратите радость и начнете ощущать пустоту. And this emptiness will generate desire. И вот из этой пустоты породятся желания. And because of this desire, you will go outside again, extroversion. И когда у вас появится желание, вы опять пойдете вовне. Вас потянет вовне. There will be a flow, a gati bahir, out towards the external поток world. Ко внешнему. Поток на, so again, you will flow with the rest of kakashka. И опять вы потечете вместе со всей какашкой. Looking for objects, looking for money, to be happy and all that. No. И опять вы будете искать денег и чего-то еще, как все остальные. So, this desire is not the real guilty.
The real guilty is the sensation of emptiness. То есть на самом деле здесь виновато не само, не само желание, а виновато ощущение недостаточности, пустоты. The desire is generated by this emptiness. На самом деле это желание порождено этой пустотой. But this void, that emptiness, arose because you lost your focus on Turiya. Это ощущение пустоты появилось из того, что вы утратили свое внимание на Турье. Then good and bad states appear, and as such a person is under the control of that ignorance about his own self, great pain comes over him due to the aforesaid bad states. Then good and bad states appear. Тогда появляются положительные и отрицательные состояния. Так как этот человек контролирует невежество о своем собственном высшем я, то есть заблуждение, его постигает великая боль из-за вышеупомянутых плохих состояний. And this is the gesture of my wife. Любимый жест моей жены. So you are again an ordinary person. Looking for happiness in the world, yes, in the wrong way, Ищете в мире какого-то удовлетворения. You can look for happiness in the world in the right way. Вы можете искать удовлетворение в мире, но правильным образом. То есть это происходит наблюдением за промежутками. You have a wife? У вас есть жена? Well, when you hug your wife, yes, that pleasure you feel is concentrated on that joy. Когда вы обнимаете свою жену, вот эта первоначальная радость, которую вы ощущаете, сфокусируйтесь на этом. И внимание не теряйте. When you are in that joy, you lose your sensation of emptiness. И когда вы фокусируетесь на этой радости, вы утрачиваете эту пустоту, которая обычно присутствует. And that is Turiya. Your real state. Это есть ваше истинное состояние. Next, that state will expand. Yes. А потом это состояние распространяется, Next, расширяется. Put that state into everything. Потом наполните этим состоянием все остальное. Because if you forget, you will be again the ordinary person as before, yes. Потому что если вы забудете, на какой-то момент вы становитесь как обычный человек. Enjoy a little, suffering a lot. Немного наслаждения, много боли. Know this story, yes. Вы уже знаете эту историю. I can go to the most remote corner of this planet, and I will find Kakashka. Я могу даже на другой край света уехать, и там будет такая же Какашка в идеальном состоянии. Because it's the same story. It's the person going outside. Потому что история стара как мир. Люди стремятся вовне. In the wrong way. Неправильным образом. In his introduction to the aphorism 41. Вступление к 41-му афоризму. Кшемараджа says, however, when the yogi becomes aware of his own essential nature displayed due to a great bestowal by the Supreme Lord, then because of an absence of abhilasha or desire based on a feeling of want, there is no extroversion in his case, but rather the state of rejoicing in his own self always. Shiva said so in the following aphorism. Тем не менее, когда йог отдает себе отчет, то есть осознает свою истинную природу, свою сущностную природу, которая проявлена ему с помощью нисхождения благодати, то есть нисхождения силы Всевышнего Господа, тогда это желание отсутствует, то есть желание, основанное на том, что чего-то не хватает. И в этом случае уже не происходит экстраверсии, то есть он уже не обращается вовне, а испытывает великую радость его самого, то есть ощущает радость от него самого. И Шива сказал это в следующем афоризме. Тадарудха прамитеста кшая джива санкшая. Nevertheless, in the case of the great yogi, you are the great yogi. Тем не менее, в случае великого йога, то есть в вашем случае вы великий йоги. In the case of the great yogi, whose awareness is established in that, in the fourth state of Turiya, with the removal of that desire, there is also complete removal of the condition of limited being. Тем не менее, в случае великого йоги, чья осознанность укоренилась в этом, в четвертом состоянии или в Турии,
При исчезновении желания также исчезает и состояние ограниченной личности. When you pay attention to Turiya, to joy, and you expand Turiya, that sensation of emptiness, anavamala, is off. То есть, когда вы внимательно, когда вы фокусируете свое внимание на Турии и потом заполняете ей все остальное, то вы побеждаете анавамалу. When this sensation anavamala is off, the desire is off with anavamala. И при этом одновременно исчезает и желание. So there is no extroversion. И поэтому нет никакого желания идти вовне. Outside, yes. You have the right attitude. И даже если вы обращаетесь во внешний мир, у вас правильный подход. You are going outside to spread Turiya. Вы идете в этот мир, чтобы просто распространять Турию. Because if Turiya is only experienced when you are crossed with your legs crossed in lotus posture, yes, what's the point of experiencing Turiya? Потому что если вы можете наслаждаться Турией только когда вы сидите в правильном положении, да, там, в позе лотоса, когда тогда вообще какой в ней смысл, если because вы испытываете только при этом ее? Because there will be all the time the problem between your state in lotus posture and your state in the outside, in the world. Потому что будет постоянный конфликт между тем, что вы сидите в медитации, и тем, что вам нужно идти в мир. So you have to carry Turiya with you. Поэтому нужно Турию брать с собой вовне. And sprinkle that joy into everything. И нужно присыпать этой радостью все остальное. And if you fail, you have to recover again, yes. Если вам этого не удается или где-то вы забываетесь, нужно постоянно восстанавливать это состояние. I have given to you, yes. Recover. You can recover all the time because you are Shiva. Shiva will never fall forever. И поскольку вы есть Шива, вы можете всегда восстановить это состояние. Он не может навсегда провалиться. Он не может быть таким неудачником. Он всегда встает, он всегда может вернуться в это состояние. In his introduction to the aphorism 42, Кшемараджа says, an objection. Говорит, he himself, yes, creates objection to. Говорит возражение. Он сам себе возражает для доказательства. To furtherly provide an answer. Он сам как бы себе задает вопросы и потом сам на них отвечает. Thus, when there is complete removal of the condition of limited being, his body falls to, literally, falls to, dies, yes. But that, namely the fall or death of the body, is not noticed immediately in the case of the perfectly well awakened yogi who has a body. In other words, he achieved final liberation, but yet his body did not die. Therefore, how is he one whose awareness is established in that, in Turiya? How can he be completely liberated and at the same time retain his body? Having so objected, Shiva said. Итак, если полностью спадает состояние ограниченной личности, тогда отмирает и тело. И если йог, достигший полного освобождения, при этом остается в теле, тогда как он может быть полностью освобожденным и остаться в теле? То есть после этого Шива поясняет, говорит. No. Bhuta kanchuki tada bimukto bhuya patisama paraha. Then, when the desire finally disappears, this desire of feeling the emptiness, yes, I'm empty. Когда исчезает желание, под желанием имеется в виду как раз эта пустота, которую надо чем-то заполнить. Тогда, yes, then, потом. Тогда и потом. Потом, далее, then, после этого. Then, when the desire finally disappears, that yogi uses the body, which is composed of gross elements, as covering, and being completely liberated, since he is preeminently equal to Lord Shiva, he is perfect and full.
Далее, когда желание окончательно исчезает, этот йог использует тело, состоящее из грубых элементов, как покрытие, как покрывало, и будучи полностью освобожденным, так как он по сути равен Господу Шиве, является идеальным и полным. So he's merely Buddha Kanchuki. He's merely one that has the five Buddhas, you know, ether, akasha, vayu, wind. Yes, the physical body. It's the Buddha Kanchuki. This is the Buddha Kanchuka. This is the sheath. The sheath consisting of Buddhas. This the physical body. Физическое тело всего лишь является покрытием, состоящим из пяти грубых элементов последних, да, в таблице статов. Это земля, воздух, вода, огонь, эфир. This is the Buddha Kanchuka. Это есть Buddha Kanchuka, то есть покрытие, которое является тело. Йога йоги, yes, йога йоги. Канчука канчуки. So he's one who has Buddha Kanchuka. He's one who has his physical body. То есть он тот, кто обладает этим физическим телом или этим покрытием. Composed of those elements. But he's anyway liberated completely. Но он все равно освобожден при этом. When the most eminent among the spiritual teachers speaks about that, about God, in its entirety, no doubt that his disciples becomes liberated at that very instant. And afterward, such a disciple remains in his body only like a machine. He does not consider it any longer as his real self. Когда один из самых выдающихся духовных учителей говорит об этом, то есть о Боге, во всей его полноте, несомненно, ученик получает освобождение в этот же момент. И после этого ученик остается в теле только как машина, то есть махинально. И он уже не считает его своим высшим Я. If such a yogi remains only for a moment in the highest Brahma, he becomes liberated and liberates other beings. Such a yogi remains. Only for a moment. If such a yogi. Если такой йог останется. Only for a moment in Turiyatita. Если он хотя бы на какой-то момент испытает Turiyatita, он получает освобождение и потом имеет возможность освобождать других существ. То есть нужна всего доля секунды, этого достаточно. Because when you are in that state, you don't feel time. Потому что когда вы находитесь в этом состоянии, нет времени. You know how much time was elapsed. Поэтому вы даже без понятия, сколько времени прошло в этот момент. Complete. Вы не знаете. Okay. Introduction to Aphorism 43. I'm running out of time, yes. 43rd Aphorism. 43. An objection. Why does not even his state of using the gross elements forming his body as covering disappear then, when the yogi attains final liberation? In reply to the objection, Shiva said, почему же даже в этом состоянии, когда он использует грубые элементы его тела как покрытие? Why the body doesn't not disappear when he при достижении освобождения, почему тогда не отмирает тело, ну то есть на 100%, почему не всегда? To answer this doubt, Shiva says. Shiva в ответ на это сомнение отвечает. Naisargika prana sambandha. The link or association of the vital energy prana with the body is natural. Связь жизненной энергии с телом естественна. Natural, yes. You breathe. Это связь естественна. Вы дышите, это происходит непроизвольно. So that body, even after the yogi attained final liberation, that body is possible for that body to continue to live. И поэтому, когда йог даже достигает освобождения, есть такая вероятность, что тело останется жить.
this vital energy, yes, this prana, has arisen or risen? Arisen from pranana, you remember, life. То есть эта жизненная энергия происходит от жизни. Прана происходит от прананы. And this pranana has emerged from shakti. А эта пранана, в свою очередь, эта жизнь происходит из шакти. I told you, for example, the feet are not breathing in and out, yes, but they are alive. They are alive. Я вам говорила о том, что, например, ноги, они не дышат сами по себе, но они все равно полны жизни. They have pranana, they have life. Потому что в них есть жизнь, пранана. Breathing in, prana, breathing in and out, this energy entering and coming out of the body is the emanation of pranana. То, что является дыханием прана, как раз дыхание, которое входит и выходит из тела, является эманацией прананы, то есть жизни с большой буквы. And this yogi is associated constantly with the shakti, with swatantra, with shakti. И поскольку этот йог постоянно связан со сватантрой, с его свободой, с шакти. And this swatantra, this shakti is the source of pranana. И поскольку эта шакти, сватантра, является источником прананы. And this pranana is the source of prana. А эта пранана, в свою очередь, является источником праны, so, дыхания. There is no contradiction between final liberation and the act of living in a physical body. Поэтому нет никакого противоречия между освобождением и продолжением жизни в физическом теле. То есть все это естественно связано одно с другим. In his introduction to the 44th aphorism, Kshemaraja says, hence, while the natural link or association of the vital energy with the body exists, пока существует эта естественная связь жизненной энергии с телом. The one who has been established in that, in the state of nowhere, who is a form adopted by pranana, the universal vital energy, continues to be aware of the inner perfect eye consciousness, that is shakti. It's extraordinary. Literally, he is beyond of what is common. Shiva said so in the following aphorism. В то время как существует естественная связь жизненной энергии с телом, тот, кто укоренился в состоянии знающего в форме прананы, то есть универсальной жизненной энергии, продолжает осознавать свое внутреннее идеальное сознание «я», то есть шакти, и является экстраординарным, то есть он вне всего того, что повседневно, все, что обычно. И Шива говорит об этом в следующем афоризме 44. Насикантар матья самья мат киматра савья пасавья савшумнешу киматра. What else could one say about that? Что еще можно сказать в отношении этого? There is vital energy, prana shakti, in the left subtle channel. Yes. То есть жизненная энергия, prana shakti, находится в левом тонком канале. From the left nostril. To the down to Muladhara chakra. Она спускается вниз к Muladhara chakra вниз. There is prana shakti in the right subtle channel, Pingala, yes. Также в Пингале, в правом в канале тонком, также находится жизненная энергия. From the right nostril down to Muladhara again. И она опять же из правой ноздри спускается в Muladhara вниз. And in Sushumna, in the middle channel. И в среднем канале в Сушумне также есть энергия. By the intense and constant awareness of the center, that is the perfect eye consciousness of the inner aspect of the aforesaid prana shakti, the yogi abides in the constant awareness of the supreme and perfect eye consciousness forever. С помощью интенсивного и беспрестанного осознания центра, то есть идеального сознания я, внутреннего аспекта прана шакти, йог обитает в постоянном осознании высшего и идеального сознания я. What else could one say in this respect? Что еще можно сказать в отношении Kimatra. Этого? Kimatra. So experience yourself, Kimatra. Опять yes? же, это значит испытать это на себе. What could one say in what else could one say in this respect, Kimatra? Что еще можно сказать в отношении That этого? That means что тут you, еще you, Shiva, experience this. Yes? То есть ты, Шива, испытай это на себе. I have nothing else to say to you. Потому что мне больше нечего сказать об этом.
but I have. I have a few minutes. So you breathe 1.5 hours with one nostril, 1.5 hours with another nostril. You know this, yes? Вы знаете, что обычно происходит дыхание в одной ноздре, и через полтора часа оно сменяется на другую ноздрю. And every 1.5 hours, the flow of pranayama moves from one nostril to another nostril. То есть каждые полтора часа сменяется вот эта последовательность. But in that gap, the two nostrils are active, yes? Но в промежутке между этим обе ноздри активируются. All the time is a gap, yes. То есть всегда есть промежуток между всем. Okay. So there is prana, there is life, there is prana. То есть существует prana. The three во всех этих трех каналах. So you are Shiva. That means you are Shiva. You have power. You are alive. Поэтому вы живы, вы Шива, вы обладаете силой. You are not rigid, like a dead man. Вы не твердое, как безжизненное тело. So use this knowledge, yes, and experience your own nature. Поэтому используя это знание, испытайте на себе, осознайте свою природу через это. You are the life of all lives. Потому что вы жизнь всей жизни. This is the meaning. Вы то, что даете жизнь всему. Вот в этом смысл этого поэтому. The final aphorism says. А заключительный афоризм говорит 45. With a little introduction by Kshemaraja. С небольшим вступлением от Кшемараджи. In this way, now Shiva summarizes the book and its subject, Shiva Sutras, by showing the fruit of yoga for such a yogi. Таким образом, Шива заключает, является заключением этой книги, и Шива показывает плод всей этой йоги такому йогу, который проходит через этот процесс. Буя ця пратимиле. А, yes, you should understand Sanskrit. I remember. I'm not joking. Sometimes I have the sensation that you understand something. Иногда мне кажется, что вы понимаете на санскрите, я забываю, что... Regarding the enlightened yogi, there is over and over again the awareness of the Supreme Self, both internally and externally. В случае просветленного йога происходит непрестанное осознание высшего я, как внутренне, так и внешне. So when you meditate, you are the great yogi. You. Вы являетесь этим великим йогом. It's not another person. Это не кто-то другой, не третье лицо. When you meditate like this, yes, with closed eyes, internally. Вы медитируете с закрытыми глазами внутренне. You experience your own nature, yes, Turiya. Вы испытываете свою собственную природу, Turiya, блаженство. Buya. Over and over again. Снова и снова, непрестанно. Sia, there is that joy. Постоянно на это. Счастье, радость. This is Nimilana Samadhi. Nimilana. Это Nimilana Samadhi, закрытыми глазами. Trance with closed eyes. Nimilana Samadhi is when you experience joy with open eyes, yes. Nimilana Samadhi – это когда вы уже испытываете это блаженство с открытыми глазами. Because you put joy into everything. Потому что вы как бы присыпаете радостью все внешнее. Pratimilana is the union of Unmilana and Nimilana. И Pratimilana – это единение этих двух трансов, видов самадхи транса. This is denoting Krama Mudra, maybe, yes. Возможно, это признак Крама Мудры. Is Krama Mudra is the state previous final liberation. Крама Мудра – это состояние, которое предшествует освобождению. When your eyes will be closed and open automatically. И в этот момент ваши глаза будут закрываться и открываться автоматически. And your inner self, your Atma, will be united with the universal self, yes. И тогда Shiva. Ваше внутреннее Я, Атма, объединится с внешним Я, с Шивой. Pratimilana. Это называется Pratimilana. Now Кшемараджа finally says. И в заключение Кшемараджа говорит. This very commentary on the Shiva Sutras, beautified by her connection with the Spandakarikas and by her conformity with the revealed scriptures, has been displayed for expounding the secret of Shiva. И этот самый комментарий на Шива Сутры, украшенный
который украшает его связь со спандекариками, которые являются комментариями к Шивасутрам, и также соответствует проявленным писаниям. Здесь были даны, чтобы раскрыть тайну Шивы, то есть показать, объяснить таинство Шивы. Let the virtuous ones taste in order to cut the transmigratory existence evidently. This Shiva Sutra Vimarsini, this commentary on Shiva Sutras, abundantly furnished with the elixir made out of the essence of the ever new nectar that flows from the teaching about the secret doctrine of Shiva. И пусть достойный сможет вкусить этот вкус для того, чтобы прекратить это приходящее бытие. С помощью этого комментария Шивасутра Вимаршини, который сдобрен эликсиром, состоящим из эссенции нескончаемого нектара, который истекает, проистекает из учения о тайной доктрине Шивы. This Shiva Sutra Vimarsini increases the appetite for knowledge in the form of the doctrine of Shiva of those who do not have it, and produces a supreme transformation of one's understanding. By merely tasting her, she removes fear of death, old age, birth, etc., like a flood of nectar. Увеличивает аппетит, как бы жажду знаний, под знанием подразумевается доктрина Шивы, в тех, то есть увеличивает этот аппетит в тех, в ком даже его нету, и полностью трансформирует их понимание. И вкушая хотя толику этого, вкушение небольшой толики этого избавляет вас от страха смерти, старости и рождений, подобно потоку нектара. Covered by body, vital energy, pleasure, etc., due to the limited seat for his eyeness, for his eye consciousness, man does not perceive the absolute free consciousness of the very glorious Lord, who as of his own, however, he said to be Shiva himself in person, who, by means of the imparted teachings, behold the universe in the middle of the ocean of the nectar of consciousness, as a mass of its own, of it, that ocean, foam everywhere. Покрытый телом, жизненной энергией, наслаждением и так далее, в связи с тем, что его асана, его сидение ограничено, то есть место, где может находиться его сознание, я, человек не воспринимает абсолютное сознание тем, чем оно есть, то есть великим Господом, не воспринимает это как чем-то своим личным. И тем не менее, он и есть Шива, то есть это, он и есть персонификация Шивы. И через это учение созерцает Вселенную, находясь посреди океана нектара сознания, пока он пенится повсеместно, пока его пена распространяется везде повсеместно. Cross quickly the ocean of samsara, transmigration full of misery, and establish yourselves, plural, firmly in the highest state, which is completely full of eternal light and joy. Reflect on the sutra, the aphorism enunciated by Shiva, which looks radiant because of the secret doctrine containing it in the sutra. That sutra causes a jump of bliss and shines vigorously inside when taught by a sage. Как можно скорее пересеките этот океан самсар, то есть приходящего бытия, наполненного несчастьем, и установитесь как можно прочнее в высшем состоянии, которое наполнено
вечным светом и радостью. Размышляйте над этими сутрами, над этими афоризмами, произнесенными Шивой, открытыми Шивой, которые выглядят блистающими, потому что они светятся светом тайной доктрины Шивы. И они же заставляют блаженство прыгать и светиться, сиять с помощью мудреца, когда они проявлены мудрецом. Here ends the third section called Arnabhopaya Prakashana, the section revealing the means that pertains to an Arnu or limited being. In Shiva Sutra Vimarsini, written by Venerable Kshe Maharaja, dependent on the lotus feet, the feet beautiful like a lotus, of the eminent Abhinava Gupta, the best of the spiritual preceptors, and a great devotee of Maheshwara, the great Lord. На этом заканчивается третий раздел под названием Арнабхопая Пракашана, который открывает метод, относящийся к Арну или ограниченной личностью. В Шивасутре Вимаршини написанное достопочтимым Кшемараджей, который зависит от лотосных стоп превосходного Абхинава Гупты, лучшего духовного учителя и великого преданного Махешвара, великого Господа Шивы. Samapta Cheyam Shiva Sutra Vimarsini Kriti Shri Kshemarajasya Kshemayastu Vimarsinam Shiva Swatmaikya Bodhartha Shiva Sutra Vimarsini. This Shiva Sutra Vimarsini is finished. На этом заканчивается Shiva Sutra Vimarsini. Let the work of Venerable Kshemaraja be for the peace and security of the ones who ponder deeply over the meaning of existence. Shiva Sutra Vimarsini has been expounded with the aim of arousing bodha or awareness, understanding of the inherent unity between one's own self and Shiva. Да послужит эта работа достопочтимого, это писать комментарий достопочтимого Кшемараджи во благо, и будет, пусть он будет причиной спокойствия и спокойствия тех, кто размышляет, глубоко размышляет над значением бытия. Шива Сутра Вимаршини было написано с целью пробуждения осознанности, понимания прирожденного единства между Высшим Я и Шивой. May your mind always dwell in the knowledge of Shiva Sutras. Пусть ваш ум всегда обитает в знании Шива Сутр, всегда пребывает в нем. Om Namah Shivaya.